2 читера, 3 читера, 5 читеров, 6 читеров, все читеры. Ну, знаешь, как говорится, а что если как бы ты прав, а они нет? Я думаю, что там какое-то поражение, там даже обидное, оно, ну, по сути, не должно выбивать из колеи. То есть, если оно тебя выбивает из колеи, ты, наверное, не будешь играть на таком рейтинге. Понятно, что я очень много работал над шахматами. Главная проблема у меня была психологическая в голове. Иван Николаевич говорит: а вы считаете себя нормальным человеком? Объективно все играют бесконечно. Но, по идее, как правильный такой майндсет, что как бы самая важная партия – это следующая. На канале Левитов Чес. Сегодня у нас прекрасный день на канале. К нам в гости после долгого перерыва пришел сильнейший шахматист России, один из сильнейших шахматистов мира, претендент на звание чемпиона мира, ну, заранее, так сказать. Ян Непомнящий. Ян, добрый день, привет. Привет, привет. Как сейчас у тебя настроение? Скажи мне просто шахматное, так сказать. Шахматное, ну, сейчас такое уже... как шахматная горячка, как говорится, да, там сейчас уже активная фаза подготовки к Торонто, вот во всех смыслах, там, спортивном, шахматном, визовом, вот, все как бы идет своим чередом, ну, не знаю, гладко или не гладко, но судить можно будет по результату. Кстати, что такое активная фаза подготовки? Чем отличается от неактивной? А больше нервничаешь просто, да? Ну, как-то больше времени тратишь и меньше делаешь всего остального, то есть... Не то, что я пока не... Поскольку я здесь, нельзя сказать, что я там заперся где-то на сборах, да, то есть, но это непременно скоро произойдет. Вот, ну, на самом деле, через какую-то, может, неделю-другую уже, да, то есть, там надо переходить к такой, к более кропотливой работе, но уже как-то, не знаю, там, стряхиваю пыль с книжных полок, да, там, собираю информацию, в общем, как-то так. Слушай, а сложно было в Виконзе? Вот вообще сложно играть такой большой, длинный классический турнир перед таким важным соревнованием? Ну, очевидно, там, самым важным в году. Ну, Виконзе всегда сложно, независимо ни от чего. Это такое место, ну, особенное место, да. То есть, кому-то там хорошо, но как-то, что русскому хорошо, что немцу смерть, и наоборот, да. То есть, для меня Виконзе турнир, ну, всегда как большой вызов. Вот, но главная была идея, я вот в этом году, в принципе, доволен, что я там сумел не заболеть, это самое важное. Потому что это, ну, примерно 9 случаев из 10. И просто потренироваться. То есть, я там играл, почти все партии были длинные, то есть, я там даже как-то равные позиции получал, и все равно играл там примерно до результата. Вот, в этом плане очень хорошо. А результат, ну, да, как бы тут нельзя сказать, что турнир сложился хорошо, да, но и там то, что совсем ужасно, я бы тоже не сказал. Ну, так. То есть, задача была просто как бы поиграть в шахматы, да? Да, именно такая, потому что вот предыдущий турнир у меня был в Сент-Луисе. Это был очень странный турнир. Там вот один из участников выбыл, там это Дуда по самочувствию. И в итоге я там сыграл, ну, наверное, полноценно где-то 4,5 партии, все белыми. Потому что так вышло, что со мной рапорт играл, он прилетел только что с чемпионата Европы, как-то быстро сделал ничью в русской партии. Значит, Весли исполнил это, ну, уже, к сожалению или к счастью, не знаю, для него классика в последнем примерно туре. Он, если может получить, ну, форсированную теоретическую ничью с дебюта белыми, он это делает. Вот, и были две партии с Вашьером и с Левоном Ароняном. Ну, вот с Левоном была какая-то боевая, но тоже игра быстро свернулась. И с Максимом, ну, тоже как-то, да, то есть, там, на самом деле, в Архангельском он пошел где-то на 8-м ходу ДЕ, все разменял. Ну, и там дальше мы поиграли эндшпиль. Ну, такой эндшпиль, кстати, интересный, но совершенно равный. Вот белыми я как-то там пытался, как-то напрыгивал на соперников, но вот сделал в итоге 8 ничьих. И я как-то понял, что я вот, ну, почти месяц в общей сложности я провел в Штатах, как бы там еще другие там были турниры, там были быстрые шахматы, блиц. Вот, понятно, что более результативные, но за месяц я сыграл 4 партии в классику. Ну, так, по большому счету, это меня огорчило. И я вот написал организаторам Виконзе, что, как бы, понятно, что мне там его сыграть нельзя, ну, а вдруг? И они сказали, ну, что, почему нельзя? Сейчас подумаем. Ну, слушай, а давай, кстати, там. А нельзя, прости, из-за национальных особенностей? Ну, особенностей национальных шахмат, да? Не, ну, нельзя, потому что, например, вот год назад, прошлогодний турнир, я вот спрашивал, интересовался, в итоге я сыграл в Дюссельдорфе. Вот, но нет, сказали, что вот шахматистов из России мы не приглашаем. Ну, в этом году решили, что... В этом году, да, какие-то послабления сделали. Я надеюсь, что дальше будет в этом плане лучше. То есть, ну, вот скажи, слушай, я как бы уже даже не очень это помню, как это все работает. А какой вообще режим подготовки обычно к турниру претендент? То есть, ты вот обычно так и стараешься сыграть какой-то большой классический турнир перед этим, да? Ну, гораздо лучше где-то просто сыграть, чтобы, ну, тонус набрать. Да, вот, например, перед Мадридом я сыграл турнир в Бухаресте. Сыграл его не очень как это здорово, да, по-моему, -1 набрал, мог и -2. Вот, это был 22-й год. И, ну,
примерно через месяц, по-моему, или сколько там. Ну, так, где-то через месяц стартовал турнир претендентов. То есть, за месяц, как раз какую-то получить практику. Я не думаю, что это строго обязательно. Всегда там можно сыграть там, матч какой-нибудь там, тренировочный в классику там, или что-нибудь такое. Но, мне кажется, это немножко излишество, да, потому что все равно ничто не заменит турнира такого живого, настоящего, где тебя все хотят обыграть желательно. Да, то есть, вот. То есть, все-таки, тренировочные партии, это хорошо, но это не то же самое. Это как это такой... тренировка здорового человека и тренировка курильщика. Да, то есть, как-то так. Слушай, скажи, просто сейчас уже поиграл достаточно с молодыми индусами, с Прагом, с Ригаиси, с Гукешем. 3 из них мы увидим... не этих 3 шахматистов из Индии увидим в турнире претендентов. Какие у тебя вообще от них ощущения? Что-то это новое или хорошо забытое старое? Очень сложно на самом деле вопрос. То есть, с Ригаиси, по-моему, я не играл в классику, но я с ним сыграл как-то энное количество партий в Блиц. Вот. Как Блицор он очень неплохой. Вот он меня, кстати, обыграл. Единственную партию проиграл в Блиц ему на чемпионате мира. Вот. То есть, немножко поэтому откатился от тройки. Так-то, может, поборолся бы. Вот. Он такой немножко кривоватый, но он очень такой, что называется, как сказать, швинделист, такой очень сильный практик, мне кажется. Вот, дальше Прагнананда, то есть, очень сильный шахматист уже, понятно, с определенными как-то там стилевыми предпочтениями. Мне кажется, один из там классиков итальянской партии за оба цвета современных уже, да, то есть, ему сколько там, 18-19, там просто смотришь, там совершенно какой-то фантастический уровень понимания. Вот, и самый, наверное, странный для меня это Гукеш. То есть, он очень, посредственно относительно своего уровня в классику играет быстро и блиц. Я так, сложно, может быть, это со временем придет. Там, условно, Фабиано тоже, да, не всегда играл хорошо, блиц и быстрее. Вот. А в классике он, такое ощущение, как с компьютером сидишь, играешь, да, что, сложно бывает ходы угадать, да, для меня это такой, такой шахматист-загадка, да, то есть, я с ним сыграл пока 2 партии, вот одну в Дюссельдорфе год назад, то есть, там он меня полностью переиграл черными, потом не сумел как-то добить, я вот соскочил, а следующую еще сыграл, вторую сыграл здесь. Понятно, что был быстрый блиц где-то, то есть, там, но здесь тоже, то есть, вроде ничего особенного не делал, но как-то очень, сильно и при этом довольно странно, то есть, это такое сочетание всегда очень такое любопытное. Вот. Понятно, что там все 3 шахматисты огромного дарования. Видит он, то есть, довольно давно уже, скажем так, около элиты или в элите, да, то есть, у него 2700 рейтинг, я думаю. Всю жизнь. Да, примерно сколько он себя помнит, да, то есть, но именно прошлый год для него стал прорывом, да, то есть, он на Кубке мира его остановил только, значит, вот ваш покорный слуга не смог. То есть, я за 6 партий с ним ни разу даже лучше не получил, а за 6 партий там классики и тайбрейка. А вот Абасов его сумел обыграть в классику, да, то есть, там, такая партия. Знаешь... там, дома и стены. Да. Вот. Там действительно партия какая-то, удалась ему, да, получается, в Лондоне он что-то белыми там прям уверенно выиграл. Вот. И сейчас, кстати, Виконцея, он на минуточку выиграл, по-моему, Гранд Свис, видит, если ничего не путаю, да. Там, проиграв в первом туре. И сейчас в Виконзее он ужасную партию сыграл в своей в последнем туре. А так претендовал на А так он играл, наверное, по качеству просто лучше всех объективно. То есть, это было очень невзрачно, да, то есть, он там сделал кучу ничьих, да, то есть, там где-то на финиш накатил пару партий, выиграл, стоял тоже +3. Вот. Но дебют Колли ему пока это самое не был известен. То есть, это он, дебют Колли он получил за 10 ходов почти безнадежно. Так тоже можно, оказывается, да, то есть, там где-то Миран там без пары темпов и... Вон оно как вышло. Но в прошлом году прямо у него большой прорыв. То есть, как другой шахматист практически, да, то есть, я с ним до этого играл же. Видно, что очень, очень много работает. Слушай, я с ним интервью делал, мне рассказывал про это приложение, о Black Lotus, которым он пользуется, это для медитации. Ага. Да. Что он говорит, что это там, конечно, понятно, что я очень много работаю над шахматами, главная проблема у меня была психологическая в голове. Скажи, ты как-то вот что-то, как сказать, не раскрывая секретов, ты что-то такое делаешь, как медитации какие-то, я не знаю, вообще как это сейчас у тебя устроено все? Приложения такого у меня нету, может, надо скачать. Вот, может, в этом секрет успеха. Скачайте пару приложений и повысить свой рейтинг на 100 пунктов. Да. Вот, я Chessbase в основном пользуюсь. Видимо, этого уже недостаточно. В современной жизни. Видимо, нужно что-то еще, да, то есть, там что-то сверх. Не знаю, там, я просто стараюсь как-то соблюдать там режим дня, то есть,
понятно, что какие-то партии они тебя больше фрустрируют, какие-то меньше фрустрируют. Но в целом на важных турнирах, мне кажется, это... Ну, уже почти все, как бы, ну, может быть, ладно. Кроме меня, да, потому что все так считают, что я так это морально не стоик. Вот. Но я думаю, что там какое-то поражение, там даже обидное, оно, ну, по сути, не должно выбивать из колеи. То есть, если оно тебя выбивает из колеи, ты, наверное, не будешь играть на таком рейтинге, как бы, да. То есть, там ты не будешь там, ну, входить там, условно, там, в десятку или куда-нибудь там еще. Вот, и показывать результаты, да, потому что партии бывают очень разные, как бы, да, там бывают там ничьи обидные, бывают там поражения, там нелепые, да, там бывают там победы, которых очень тяжело перенести. Вот, что там слишком радуешься, да, то есть, то есть неприятности они подстерегают на каждом шагу. Шахматиста, да? Как котенка с таким именем. Да, трудно испытать вообще радость. Ну, какую-то испытать себе гармонию в шахматах. Да, он в конце турнира можно, да, что-то порадоваться. Ну, закончил, как бы там, откозырял уже, да, и все. Ну, скажи, а у тебя похоже вот на правду, что у тебя психика как бы реагирует на победы и поражения очень резко, но недолго? То есть, ты, например, можешь после партии, там, не знаю, ну, быть в таком, да, фрустрированном состоянии, ну, буквально там, вот я вот так заметил, что буквально это длится, это очень остро, ярко, но это буквально полчаса-час, и все, и потом ты как бы нормально живешь дальше. Потому что многие как бы не остро реагируют, но дольше. То есть, могут там сутки держать. Может быть, не знаю, я об этом никогда не думал, но... Ну, скажем так, вот на победы, мне кажется, в целом бывает сложнее перенести, чем поражение. Ну, поражение, как, ну, тут зевнул, там зевнул, тут ошибся, как бы, да. Тут просто соперник хорошо сыграл. Вот у меня сейчас была партия, типа, вот свои И. Так. То есть, человек сыграл партию, ну, по сути, как бы, да, без каких-либо инсинуаций я проиграл компу эту партию, как бы, да. Он в дебюте сыграл, ну, он в дебюте сыграл интересно куда-то, ну, какой-то редкий вариант, который у меня, естественно, был записан, ну, там, окей, я его даже, может быть, повторил перед партией, но что-то там не все воспроизвел. И, типа, я ошибся. Ну, один раз я ошибся, нужно было там переходить в неприятный эшпиль, который, ну, там, менять ферзей. Но он был, ну, реально неприятный. То есть, компьютером он, типа, защитим, без компьютера он кажется, что ой-ой-ой. И следующим ходом я уже ошибся, как бы, на партию, да, то есть, это как бы... То есть, ну, как бы, и там, и стадия реализации, и все на свете, просто, ну, человек сыграл идеальную партию. И он на финише, кстати, накатил еще, прям, две похожие. То есть, и с Видитом он сыграл, ну, совершенно гениально, и с Фармердамом. Ну, с Фармердамом, может, попроще было, да, то есть, там, в целом. Там уже был на минусовой серии, как бы, да, голландец, но тем не менее. Вот, ну, то есть, ну, а что расстраиваться, если там человек сыграл, ну, в такую силу с тобой, то есть, ну, только надо это самое радоваться, что как-то урок преподнесли. А победы почему? Потому что не можешь унять эмоции, как бы, позитивные, да? Ну, радуешься, как я не знаю. Ну, еще Грищук рассказывал, да, что после победы... Не, особенно какая-нибудь хорошая партия, которая там, ну, там, не дай бог, еще печатная, как бы, да, это вообще, там, ну, уже такой, смакуешь там и так, и сяк, как бы, то есть, уже нужно думать, там, не знаю, про следующую партию. Вот, а бывает, что, ну, да, вот это я, конечно... я даю, да? Как-то Айда Пушкин, Айда сукин сын, да? Айда Пушкин, вот. Айда сукин сын, да. Понятно. Хорошо, скажи, пожалуйста, вот в ИИ, значит, играет как компьютер. А скажи, вот ты когда в офлайне играешь, ты вообще думаешь об этом, что вот человек там, ну, приходишь в номер, смотришь потом партию, смотришь, что человек просто, ну, там, шпарит по первой линии, как бы, у тебя закрадываются какие-то... сомнения и переживания. Сомнения закрадываются, переживания в меньшей степени. Вот, ну, потому что тут переживать, как бы, да, это абсолютно недоказуемо, даже если это так, да, как вот мы узнали из недавнего кейса. Вот, что... Ты про что? Ну, уже, ладно, из позапрошлогоднего кейса. Про Ханса? Ну, условно, про Ханса. То есть, его там, условно, там подозревали, да, как бы, то есть, там, ну, а на поверку, ну, то есть, при всех отягчающих обстоятельствах, как бы, да, ну, абсолютно же недоказуемо, да, оказалось. То есть, может, он как бы и не жульничал. То есть, это уже другой вопрос. Да, вживую, да. Ну, вот как бы там Карлсон так решил. Да. Вот, ну и в итоге они какое-то там, не знаю, там соглашение там досудебное как-то заключили. Сейчас вот он ведет блок, там это самое... Сейчас у него опять проблемы. У кого? У Ханса. Почему проблема? Он ведет блок, как он... Идет к чемпионству, да. Идет к чемпионству. Я думаю, что это будет как такая, как... Сколько серий в Санта-Барбаре? Ну, там 1500, что-то такое. Я думаю, должно быть 1004, может быть, серий, как бы, да? Ну, сколько в году? Там 365 дней, как бы, да? Ну, там... Ведь ему долго. 2 пишем, 3 в уме. Да. В общем, это имеет все шансы стать таким самым таким длинным ситкомом. Да. Вот. Не, ну, в принципе, интересное начинание. То есть, это мне... Ну, кстати, такое предлагали примерно делать, что вести какой-то блог, когда как я готовлюсь к матчу на первенство мира и прочее. Не знаю, честно говоря, как-то чур меня, я пока к такому не готов. Вот. Так что, это абсолютно недоказуемо, да, то есть, ты, ну, можно сколь угодно там подозревать, там, ну, там, сверять, там, я не знаю, считать там сантипешки, сверять количество, там, ну, там, ходов с первой линии, да, совпадения. Ну, может, просто шахматы изменились, да, потому что, вот, условно, у меня там за всю карьеру, наверное, партий, ну, подобных той, что ВИ выиграл у меня,
Ну, в классику, ну, вот я могу вспомнить партию с Ли Чао, значит, 2017 год в Шардже. То есть, я там поймал его на идею дебютную, получил с дебюта где-то +1, он еще отреагировал не очень удачно. Я, типа, сыграл по аналогии и добил прям очень жестко. Ну, прям супер партия, реально, по качеству. По-моему, ну, банально, вот просто все сильнейшие ходы я сделал в партии. Ну, их было не так много, нужно было, там, может быть, 6 или 7, да, то есть, там сложных решений было и того меньше, но тем не менее. Вот, и как бы... Наверное, вот у меня была какая-то партия в онлайне с Накамурой, где я черными выиграл очень быстро в сицилианке в Паульсоне. Но, ну, там у меня была игра, я серию, что я там где-то ходил, там, не знаю, ну, провел там А6, Б5, Б4, А4, потом прошел Д5, Е5, конь Е4, ну, какие-то все ходы были вперед, каждым ходом на что-то я нападал, а потом я просто забрал, там, не знаю, там материал лишний, как бы, и он сдался. То есть, это неожиданно тоже партия, там, условно, 99,9, да, в таком духе accuracy. Это ты сравниваешь ее с, ну, условно, с предложением, с первой линии. Как бы, да? Ну, просто вот, как бы, я смотрю, ну, партию анализирую с компьютером, ну, там, усилить игру негде. А вот кто-то сейчас сыграл такие, прям, 3 подряд там, белыми, там, на финиш. Ну, подобным образом, да, то есть, там, почти, ну, может, вообще безошибочные партии, реально. А проверяют вообще на вот, ну, вот в Виконзе какая была проверка? Ну, вот просто интересно. Была задержка трансляции, незначительная, минут 15. Ну, в классику это вообще никакой роли не играет. Ну, наверное, это не супер важно. И, ну, еще была, конечно, трансляция без задержки там для зрителей, да, то есть, она куда-то транслировалась прямо в соседний зал. И были, ну, условно-то, металлоискатели, да, которые там, ну, банальные, которые в супермаркетах, в аэропортах, как бы. Может быть, они какие-то особенные, но, по-моему, самые обычные. И один раз я вот какую-то партию выиграл. По-моему, на Дербека я выиграл партию, и у меня как-то самое там позвали, я говорю, что слишком хорошо играл, что ли, да? Позвали куда-то вот отдельно в подсобочку, там его там... Ну, более, скажем так, пристрастно, но тоже, то есть, это, не знаю. То есть, наверное, так что-то можно найти, как бы, да, то есть, там обувь проверить, еще что-нибудь проверить. Но я просто не понимаю, как это работает, да, мне кажется, что вот такого рода устройствами можно там, ну, поймать там какого-нибудь, не знаю, как нерадивого студента, который вот хочет там, я не знаю, там телефон принести на экзамен, да, какой-нибудь там, или... Как в этом фильме, каком это было? Помнишь, в советском это фильме? Это первый, я второй. Операция И, может быть, да, это «Новые приключения Шурика». Или Кавказ... Нет, наверное, «Новые приключения Шурика». Еще «Кавказская пленница» была, но там другое. А это, мне кажется, оттуда, да. Слушай, вы обсуждаете это все вообще? Вот как среди шахматистов сейчас? Ну, потому что мы тему читерства как бы знаем со стороны, как сказать. Ну, конечно, обсуждаем. Надо же о чем-то говорить. То есть, это тема, да, сейчас? Конечно. Ну, в онлайне это уже даже не тема, как бы в онлайне уже не смешно. Мы сейчас к этому, да. У меня там, ну, сейчас вот как-то пару вторников постримил, там... А что происходит вообще? Ты можешь какую-то свою точку зрения на это дать? Это будет долго. Мы, боюсь, это до конца подкаста мы не успеем. Ну, хорошо. Вот, ну, окей, допустим, в офлайне, ну, опять, я в какой-то момент сейчас пришел к выводу, что, ну, это уже банально, не то чтобы граничит с паранойей, да, но подозревать всех невозможно, это, ну, такое, скорее, саморазрушение, да, то есть, там, ну, просто лучше сойтись на том, что человек хорошо сыграл. Вот, ну, особенно, когда это касается, скажем так, коллег по цеху. То есть, какие-то, что называется, established players, которые, ну, уже там, ну, известно, что они хорошо играют. Вот, а вот когда играешь, ну, особенно вторники, ну, понятно, что там сейчас немножко было, как это, драмы с... перуано-мексиканским шахматистом, как бы, да, но вот, условно, во вторнике, вот я сейчас стартовал вторник 2 из 4, ну, причем люди ничего особенного не сделали, но просто, как бы, ну, они сыграли там, ну, вот Крамнику было бы очень интересно как посмотреть на accuracy, но даже accuracy даже не играет роли, а в целом, ну, оба мастера фида где-то по 2200-2300 рейтинга, они как бы сыграли, ну, как хорошие шестисотники или семисотники эти партии. То есть, без какой-либо натяжки. То есть, ну, может ли такое быть? Может. Ну, это единственная партия. Я даже, ну, не делать сейчас было как в какой-то момент нечего. Я посмотрел партии там такого обычного подозреваемого, да? Да. Вот это его примерно... Ну, его обычная игра там с гроссмейстерами, скажем так, это... Ну, там, ну, 75, там, ну, 80 иногда, как бы, да, то есть, там, со мной, типа, 95, ну, опять. Эти цифры, они почти ничего не значат. Ну, как, вот. Ну, они значат, все-таки, они что-то как бы, значат. Ну, это как неправильные весы, которые, там, показывают у всех неправильно, как бы, да. Плюс-минус, да. Но, как бы, метод измерения, он, как бы, один и тот же, да. Да. Вот. И, ну, его, как бы, там, лучшая партия в турнире, лучшая партия, примерно, за, там, 3 предыдущих вторника. Ну, может, человек, там, я не знаю, вдохновился, да, так это, не знаю, озарение на него снизошло. Ну, что-то много озарений. Озарения, ну, их немало, да, то есть... Вот, я как раз тоже смотрел интервью с Эриком, да, то есть, там я сам немножко общался с античитерской, ну, командой Ческома, да. Я вот тоже, еще такое отступление лирическое, что я вот вся на этих, ну, созвонах, да, с ними я чувствую, как примерно, как на сеансе, там, не знаю, психоанализа, да, примерно, что я как-то что-то говорю, он говорит, о, да,
Я что-то какой-то Но вы не нервничайте, Ян. Вот, я сейчас недавно пересматривал как раз «Мастер и Маргарита», который вот сериал «Бортко», и там вот как-то бездомный он попадает в психушку, как бы, да, в самом начале. Ему говорят, позвольте, говорит, никто вас не станет здесь задерживать, если вы нормальный человек. Вот скажите мне, говорит, Иван Николаевич, говорит, а вы считаете себя нормальным человеком? Он говорит, да. Говорит, подождите, говорит, так вы же, говорит, пришли там, не знаю, там со свечкой и с иконкой, только что пришли там в Центральный дом литераторов. Он говорит, да. И так далее, как бы, то есть он, как бы, да, то есть это все как какой-то сеанс психоанализа, причем, хороший так парень, международный мастер, он как бы там, видно, что в теме заинтересован, он что-то как бы там говорит, но за этим вообще ничего не следует, как бы, да, то есть я в этом плане немножко понимаю Крамника, он утверждает, что ему вообще не отвечали, да, с какого-то момента, вот, но мне тоже отвечают как там через раз, какие-то есть там созвоны, он говорит, может быть, на одной партии, на основании одной партии мы никого не можем забанить, да, ты же сам понимаешь, да, старик. Да, а этот играет, он просто очень практичный, как бы, да, он практичный шахматист, у него, практическая сила большая, и он принимает простые решения, как бы, да, у него там, без изысков играет, так по-простому, да, по-заводски. Вот, то есть, они тебе объясняют, что это не читерство, а стиль игры? Я вот не понимаю, Тут надо переходить, как бы, во-первых, я не думаю, что я все как бы должен разглашать, как бы, да, то есть там, но в целом, да, что вот, это просто, какие-то простые ходы он делал, да, тут ты сам типа осложнил, да, и так далее. А какой смысл кому-то говорить тебе, что это было? Я не могу понять. Ты не совсем как бы правильно формулируешь, да, то есть я говорю, что вот типа вы считаете, что как бы он, что это как бы нормально, что он так играет, условно, там тратит все время, а потом начинает там в конце, в цветочке начинает играть очень сильно. Да. А до этого играет, как-то странно и медленно, а в конце там партии там сильно и быстро. Они говорят, да, это странно. В целом ничего особенного нету, говорят, а что, вот у него там общая как бы статистика, он... по-моему, это, кстати, Эрик упоминал, там underperforming и overperforming, да? Да. И они все это оценивают в таких величинах. Да. То есть, так они так это и есть ловушка, как бы, что они считают, что из 100% 2,5% туда, 2,5% в ту сторону, и как бы вот эти сюда, эти сюда, эти сюда, эти беспристрастно, как бы без на мой взгляд, да, беспристрастно. Это, наверное, такая позиция, она имеет право на существование. Имеет право. Но они, как бы, к сожалению, мне кажется, не думают, что они понимают шахматы, да, то есть как это работает, понимают игру. То есть, точно так же, как я не стану там спорить про статистику, потому что я ни черта там не понимаю. Я думаю, что им тоже следует, немножко как бы сделать, чуть так, более скептически относиться к их собственному мнению по поводу того, как это работает в шахматах, и чуть более, как это прислушиваться, скажем так, к бывшим и нынешним профессионалам, да, то есть, это скажу аккуратно. Вот, тем более, среди них есть, такие действительно шахматисты, выдающиеся, да, то есть, это мягко говоря. Да. Вот, и тут, как это вот, как два барана на мосту, на самом деле, сошлись, то есть, там, вы нам про статистику, как-то про Фому, они нам про Ерему, да, то есть, это очень сложно прийти к общему какому-то знаменателю, но, с другой стороны, они вот обещают, да, что будет вот этот софт, который, по-моему, такой софт был давно-давно на портале «Шахматная планета», который, какие-то посторонние шахматные процессы. На IC, по-моему, не было ничего. Нет. На «Шахматной планете» там просто банило автоматически, если кто-то там что-то такое запускал параллельно. Там, могло там забанить, там, да, условно, за ческом или час-ассистент, который работает. Вот. Но я тоже думаю, что это не панацея, но я в какой-то момент сейчас там проникся этим, что-то в Твиттере почитал, погуглил. Там существует, не знаю, наверное, 5 разных плагинов для браузеров, которые не требуют никакого там, я не знаю, там, мощностей, которые работают просто от вашей видеокарты. И которые легко там обыграют любого, там, я не знаю, из гроссмейстера, из десятки, двадцатки, тем более, да. Вот, и там куча видео есть на эту тему, как ими пользоваться, там, да, там есть вот какие-то там чат-бот, есть условно еще, есть просто плагины, там даже ничего не нужно, подписку не нужно, ничего не нужно платить никому, ничего скачивать, там, просто вот поставил плагин, окей, то есть, там, нажал кнопку, тебе вот там 3 стрелочки нарисовали, там, Е4, конь F3, там, конь C3, ты пошел Е4, тебе еще 3 стрелочки нарисовали, как ходить. Какие-то рисуют, типа, ожидаемый ход соперника. Как бы, условно, вот по мат-ожиданию, какой ход ты будешь ждать. Допустим. То есть, Е4, например, нарисует Е5 и С5, и так далее. Слушай, это вообще выглядит, а как с этим жить-то дальше, как бы в онлайне? В онлайне, я думаю, что никак. То есть, реально, вот то, что называли гибридным форматом, это, скорее всего, все призовые турниры, или большинство как бы, да, важных призовые турниры будут играться вот как гибрид. Иначе я просто не вижу. То есть, с одной стороны, конечно, нет оснований всем подряд не доверять, но как бы и доверять тоже основания небольшие, да, то есть, там, что... Но ты когда вот играешь, ты мне скажи, без наоборот, конкретно. Вот ты играл сейчас с Жаспемом, знаменитым Хуаном, как его там, Алькантара, или как его там? Хосе Мартинес Алькантара, как-то там еще. Вот ты с Хосе играл, у тебя... Ты же, наверное, готовился
Или ты не готовишься к онлайну? Не, я Ну, готов... Хосе-то ты готовился, потому что я это готовился, соперник, кстати, к каждому матчу. То есть, я не так много, но еще другие дела были. Ну, Хосе я посмотрел. Ну, я просто не знал, что он играет. Я с ним посмотрел статистику в интернете свою, в принципе, неплохая. А ты когда готовился, ты какие его партии смотрел? А я Онлайн или оффлайн? посмотрел оффлайн классику. То есть, он последний турнир сыграл в классику в декабре, если не ошибаюсь. Какой-то Open не очень сильный в Мексике. Так. Набрал там плюс 4, надо сказать. Но со средним рейтингом соперников... 2400. А у него какой 50, я бы сказал. У него, живой? типа, 2600. Вот он на этом турнире понизил пунктов 9 примерно. У него сейчас, типа, 2590 с чем. И вот когда ты посмотрел его партии в классику, в оффлайн, какой у тебя ничего, сложился ничего ощущение? особенного. Ну, как бы играет кривые, какие-то дебюты играет, как бы, да. То есть, там, в принципе, не так... По силам, в принципе, ты понял, что шахматист, да? по силам, как бы, да. То есть, в классику я бы с ним сыграть, наверное, не отказался. То есть, все-таки там, не самые такие... То есть, если 2600 есть там теоретики, есть там реально какие-то там самобытные шахматисты, есть там люди, которые спустили рейтинг, но у него, как бы, да, 2600, Это его рейтинг. Наверное. Я смотрел только один турнир. Потому что, знаешь, как там, типа, 1000 партий, и ты пытаешься найти классику, а там везде Tuesday, как бы, да. Это, кстати, вот нужно будет там дать премию тому, кто сумеет там, не знаю, отсеять, просто создать базу чистую от там вторников, от онлайна, просто базу партии оффлайн. Это было бы очень интересно, кстати. Это касается любой подготовки, потому что каждый раз это делать замучаешься. На эту муть все смотреть смысла нет, да? Не, есть смысл, конечно, что человек играет, но там, условно, отделить мухи от котлеты, там нужно каждый раз делать вручную. Вот. Потом я посмотрел его партии с турнира, где он набрал 7,5 из 9, и потом еще выиграл матч у Терсакяна. Там уже другой уровень игры, или примерно такой же? Уровень игры, я не берусь сказать, как бы, да, то есть видно, что он играет хорошо, то есть видно, что какие-то партии, они там, никому бы не было стыдно их сыграть. Там, условно, вот как он Кеймера обыграл, да, кстати, вот в обзоре это было там у Шиманова, да. Сочная такая партия. То есть, как бы, соперник переиграл сам себя, как водится, да. Вот, но мне немножко бросилось в глаза, что он, в общем, ни разу не стоял как бы хуже за весь турнир. Кроме партии с Накамурой, там он стоял там совершенно безнадежно. Я не знаю, что там случилось. Там почему-то с лишней фигурой Накамура не выиграл. Да, это фигуру зевнул. С кем не бывает, да. Вот. Он там просто плохо играл. Накамура-то зевнул коня, до этого полностью его переиграл, да. А так он, в принципе, по большому счету, не стоял хуже ни в одной из партий. Да? То есть, у него там максимально было типа 0,6, 0,7, 0,8. И в одной из партий он еще отказался от ничьей вот в тяжелые позиции. Просто как бы, соперник 30 секунд, он просто продолжил играть, там через 3 хода партию выиграл. Вот. О чем это говорит, может, ни о чем не говорит. Может быть, он действительно как бы практик, да, там играет, там, не знаю, там, черными играет всегда ежа, белыми играет всегда, не знаю, там, конь в 3, Е4, С3, H3 на Найдерфа и так далее. Может быть, то есть, это... Вот, но... И что потом был, ты с ним сел потом играть матчи, какие ощущения? Я не знаю, конечно, я был в известной степени предвзят. Ты сидел там, улыбался? Не, я не улыбался, пока вот я в какой-то момент не показали на 20 секундах, что там G5, король F8, что там было, конь D4, еще какой-то, серия ходов. Я не угадал ни одного, но G5 я, понятно, угадал. Как бы, но не думал, что он настолько там сильный. И потом, как бы, там по ходам, там за секунду король F8, я думаю, что, кто, почему, ладно. Король F8, что бил на G5, не, какой-то ход H4, типа конь D4. Я думаю, что-то, король пока на H2, думаю, конь G5 нанесу. Там какой-то ход, типа конь E2, по-моему, пошел. Что-то конь H7, король E7, слон G5. Как бы, то есть, это все в режиме там накопления. То есть, вот до этого... То есть, понятно, что... Очень сильные ходы в режиме накопления. Сильнейшие ходы. Объективно сильнейшие. Там, окей, они сильнейшие с точки зрения там, 1-2 линия. То есть, может, он просто хорошо играет, как бы, да, я же ничего не говорю. Но почему ты не хорошо... почему не делать то же самое, когда у тебя там 3 минуты осталось, например, да? То есть, это ходы, может, не самые сложные, но, опять, для меня это некий, как бы, там, диссонанс, да? Типа, там, вторая партия. То есть, либо полное непонимание эндшпиля, либо, как бы, просто там... Не знаю, что-то у него глюк случился, как бы, да? То есть, он в какой-то момент не создает сам проходную по линии H в равном эндшпиле. Вот... По компьютеру, значит, там оценка, по сильному я смотрел с сильным компом, еще оценка в какой-то минус 3 была. При точной игре черных. Точная игра – это вариант ходов на 10. Вот. Там просто прямой форсаж. Вот. По ческовскому компьютеру оценка может там плюс 1 всего лишь. Да? И после этого, как бы, он легко делает ничью. То есть, у него остается там, не знаю, опять полминуты 20 секунд. Как куда-то конь на Е1, ладья на H1, что-то какая-то контр-игра находится, там-сям, там хоп-хоп-хоп. Еще пару раз отказывается от повторения по ходу. Что для меня, как бы, просто загадка, да, то есть, там, у тебя там мало времени, как бы, окей, тебе предлагают повторить позицию, понятно, что, наверное, я дальше повторять не буду, но он, как бы, не идет на повторение, он усиливает, как бы, игру, и то же самое типа в третьей партии. То есть, там, уже позиция равная, он, как бы, ход не повторяет, что, как бы, даже в конце. Может, просто это, как бы, такой, как бы, самурайский дух в нем как бы, существует.
Но я как бы играл с большим количеством соперников разных, как бы, да, и как вот старожилы не припомню. То есть, это очень странно. То есть, это не то, что он играет там в силу... Вот я об этом говорю, то есть, возникает какое-то, ну, я еще раз просто хочу, может быть, для тех, кто как-то не очень, кто в танке, пояснить, что как бы мы говорим, ну, что вот условно Ян, то есть, это не человек, как бы, как сказать, это человек, который там, сколько ты в шахматы профессионально играешь, ну, там, всю жизнь. Ну, получается. Ты там 30, не знаю, играешь, ты 25 лет, что ты помнишь, что ты каждый день либо занимаешься шахматами, либо играешь в шахматы, либо и то, и то. Ну, все-таки не каждый, но пару раз было, да. Да, но я просто хочу сказать, что вот этот уровень 2600, возьмем рейтинг, что ты его в какой-то момент прошел в жизни достаточно быстро, скорее всего. Там, ну, так бы ты вышел на этот уровень. Не быстро. Не, опять, ну, как бы в чем разница принципиальная, да, что вот условно 2600, вот почему 2600 и 2800 разные рейтинги? Да. Потому что, ну, вот условно хорошая партия 2600, она будет, ну, наверное, смотреться как там партия, там, ну, угадал с дебютом, там что-то там хорошо сыграл, там, эндшпиль добил. Будет смотреться как партия шахматиста из первой десятки. Но он будет играть очень мало таких партий. Ну, конечно. Он будет играть энное количество партий, которые, ну, условно, существенно ниже. Да? То есть, это со всеми бывает. Но, условно, где-то он, не знаю, там, сыграет не точно, где-то он, я не знаю, там, в реализации ошибется, да. Там, да, где-нибудь там теоретическую позицию из эндшпиля там, ну, что-то не вспомнит или не знает и так далее. То есть, всегда можно ошибиться, да. Я в какой-то момент говорил вот с магистром игры «Что, где, когда» Поташовым, да, ну, и там писал вопросы, как бы, да, и говорю ему, ну, там, присылал примерно вот там протестировать. Он говорит, а зачем, говорит, такие сложные? Я говорю, ну как, зачем? Ну, как бы, чтобы интересно было, сложнее. А говорит, не нужно, говорит, сложные. Говорит, люди всегда найдут, где как бы что-нибудь там перепутать, там ошибиться, какой-нибудь ложный след там придумают. То есть, это абсолютно излишне. То есть, как бы, чем проще вопрос там сформулирован, тем он, как бы, ну, чем менее там витиеватая, как бы, речь, как бы, тем лучше. Потому что всегда человек, он, как бы, найдет, даже там, вот ты там спросишь, примерно, там, ну, максимально коротко и ясно. Как-то вот, ну, так человек устроен, что он где-нибудь найдет сам, где ошибиться. Вот. Точно так же, как и вот в интернете играешь, ну, там, не знаю, понятно, что разные бывают стили, но вот я там найду, где мне там зевнуть где-нибудь, там, да, особенно в Блиц. А вот эти люди не находят, да, то есть, это примерно, ну, практически никто из них. То есть, он, ну, опять понятно, что все это... То есть, играет очень ровно, стабильно, хорошо. В том деле, что не хорошо, как бы, но очень стабильно. Очень стабильно. То есть, стабильно и, как бы, ну, с очень маленьким, ну, реально маленький какой-то процент, маленький процент там плохих позиций, безнадежных позиций. Вот, ну, для меня это чуть странно, как бы, да, то есть, ну, они говорят, а он практически, ну, он говорит, условно, там, допустим, этот шахматист практик. То есть, он не знает теории, ну, он действительно не знает теории никакой. Что такое шахматист практик? Что такое шахматист не практик? Это кто? Это я, что ли? Ну, вот, ну, это понятно, да. Ну, какой-нибудь человек, который, там, я не знаю, там, знает, там, 30 ходов теории, но потом, если свернуть его в сторону, то у него начинаются проблемы, например, да, такой теоретик, который, ну, с ним, там, не знаю, пойдешь, там, B3, например, да. Ну, вот, такого уж особо не... Ну, как бы это, может, исключительные какие-то случаи, опять же, в рамках погрешности. Ну, такого ну, почему? Ну, есть люди, которые там, например, ну, вот... Не, ну, или они не играют вообще. Условно, не знаю, возьмем Сакаева, прекрасный тренер, но, понимаешь, он уже давно там в шахматы не играет. Скажем так, практик – это человек, который как бы много играет и принимает, но он не ищет, скажем так, сильнейший ход, но он как бы будет там делать все время, там делать более-менее. Вот самый лучший шахматист-практик, видимо, всех времен – это Карлсон. Ну, да. Потому что, ну, у него там, ну, колоссальное там попадание именно вот там куда-то в яблочко, как бы, да, то есть, у него там средний, там, ну, средневзвешенная, как бы, там, оценка хода – это всегда, ну, почти всегда хороший ход. То есть, поэтому ему, наверное, сложнее, когда там какая-то тактическая борьба, когда там цена хода резко возрастает, там вот у него начинаются какие-то там шероховатости. Вот, а так практик, ну, вот он будет играть там, я не знаю, там, ну... То есть, не будет, грубо говоря, там какие-то проводить суперумные планы, ну, какое-нибудь очень стандартное, будет там делать крепенько, там, тут пошел, тут где-нибудь там А4 там надвинул, как бы, и так далее. Ну, опять, практика это не то, что, ну, как бы, есть там теоретики, понятно, как бы, да, то есть, там, это не то, что он, как бы, там, теории не должен знать, но просто практик, он вот... Ну, там, ну, рука набита, скажем так, да, то есть, он принимает практичные решения, он не ищет там сильнейший ход, он ищет, как бы, ну, такой ход, ну, там, типа, логичный. Ну, это да, это как бы, но это очень сложно донести, что, в принципе, ну, как бы, он практик, а я нет, получается. Да-да-да, а ты кто тогда, да? А я, ну, не практик, значит. Вот. Или практик, но послабее. Ты вот играл, я помню, когда у нас был турнир в Амстердаме, ты играл там какой-то, значит, матч с Карлсоном. Одну проиграл, одну выиграл, что-то там туда-сюда, и не выиграл там, какой-то не реализовал, значит, эндшпиль. Не, по-моему, как раз я одну проиграл, и вот не реализовал ферзь против ладьи. Ну, там уже это была девятая партия в день. С Карлсоном ты переигрываешь, а с Жоспемом ты не можешь вообще ничего сделать. Не, наверное, могу, как бы, то есть, ну, вот, надо, видимо, тоже там время лучше тратить и проще. Не, ну, типа, следующий его если матч... это достаточно с Карлсоном, почему это, оказывается, недостаточно с Жоспемом? Я не могу понять. Вот он практик. Ты спрашивал у Жоспема? Он практик. А как, ну, все партии же разные, да, то есть, это, ну, стили разные. Ну, вот, там, Карлсон зевнул, а Жоспем нет, ну, что такого не может быть. Вот Карлсон разыграл там типа Найдерфа, что-то, ну, там, какие-то пару ходов сделал, получил там пару жертв там на Е6, ну, и фактически там, ну,
Там очень сильная атака была у белых. Там, да, я там все время потратил, что-то нашел. Вот, ну и там потом была позиция равная, потом я снова выигран, а потом вот ферзь против ладьи, как бы, да, то есть это... Ты когда играешь с Карлсоном, вот. у тебя же нет таких же неприятных ощущений, как когда ты играешь с Жаспемом? Ну, это мои только проблемы, я так понимаю, да, что у меня какие-то, не знаю, там, ну, предрасположенности, какие-то предрассудки. Не, я посмотрел даже свою статистику с ним, но я с ним играл 2 раза вот в этих онлайн-турнирах, там, типа, может быть, 3 партии у меня с ним было, я 2 выиграл, одну проиграл вот в этих отборах. Угу. Вот, но в целом... Не, ну вот есть еще как бы там пример там шахматиста очень сильного, который в какой-то момент я вот с ним имел очень хороший счет в классику, пардон, не в классику, вот вживую как бы хорошо с ним играл Rapid Blitz какого-то момента, да, в онлайне с ним играл какие-то партии там тоже, ну практически из любых позиций я там переиграл, перекручивал. А потом как бы, ну, все, просто щелкнуло что-то, я как бы, ну, там вообще не мог его переиграть уже ни в онлайне. В онлайне, да. Ну, как бы, да, вот он в какой-то момент... Усилился. Ну, он хороший результат показывал, да, у него был такой период, скажем так, успешный. Вот, но... Мы не будем говорить, кто это? Да, я и сам не знаю, кто это. Тогда... Да. Тогда сложно. Подставьте любого. Но как бы это чувствуется, когда там играешь с человеком, он играл, ну, условно, вот в одну игру, а потом в другую. Ну, конечно, я это говорю, что ты... То есть, даже те же самые дебюты, как бы, а потом хоп, как бы, и все уже. То есть, там, и он просто, ну, там... Даже не то, что на голову выше, просто вот он перестает там ошибаться там, где он там всегда ошибался. Да? Он перестает какие-то давать там поблажки. Вот, что, в принципе, было естественно. Он перестает принимать, условно, какие-то, может быть, сложные решения, начинают практичные или наоборот. Ну, это как бы, это все чувствуется, когда ты с человеком уже раньше играл. Ну, условно, Жаспемом я не играл столько, чтобы понимать, что это как бы, что это за шахматисты. Ты вообще редко играешь с 2600? Ну, это... Получается. Ну, я вообще редко играю в последнее время. То есть, я вот играю... Ну, так получилось, что вот эти турниры в онлайне и вот гранд-чес-туры и какие-то вот турниры цикла. Это, наверное, не есть хорошо, но... Ну, почему? Нормально играешь, так бережешь силу туда-сюда. Ну... Есть важные и неважные, наверное. Не, это есть такое, да, это есть такое. Но, по идее, как правильный такой майндсет, что как бы самая важная партия – это следующая. Ну, это вот. Понятно, но... Так говорят на пресс-конференциях обычно футбольные тренеры. Да, самый важный матч следующий. Завтра. Да, завтра самый важный матч. Слушай, скажи, пожалуйста, ну вот... а зачем я вот тебе это спрашивал в личном общении, а зачем вы тогда играете онлайн? Это там деньги хорошие или что? Или просто поиграть хочется? Ну, если ты играешь, ну, каждую партию вообще не понимаешь, что происходит. Это как ходить, я извиняюсь, как ходить в казино. Вот мы в Тбилиси ходили в казино, и все, что знаешь, вот статистика там не работает, просто не работает. То есть, ты можешь 100 раз, сука, ставить на красный, будет черное. То есть, ну, там ничего не работает, даже по ческомовским как бы меркам. Вот так и здесь. То есть, ну, я бы просто не ходил. Ну, как бы, ну, не играть онлайн. А что, как бы, зачем это нужно? Или это все-таки какой-то кайф, какой-то вот вокруг этого шум идет. То есть, что происходит? Ну, просто смотри, у тебя есть объективная возможность, да, то есть, раз там в неделю сыграть, ну, возьмем вторники, да, то есть, можно играть, допустим, какие-то матчи в интернете, неважно, как бы, да, которые, ну, в принципе, не имеют, как бы, ну, там, играются любые дебюты, там рубятся флаги, там, ну, происходит, там, не знаю, условно, ну, какая-то вакханалия, да, и у тебя есть возможность раз в неделю, там, ну, или 2 раза в неделю, да, играть, ну, плюс-минус, там, с сильными соперниками, как бы, да, то есть, там, ну, наверное, пару партий с мастерами ФИДе, если повезет, как бы ты их пройдешь, это без потерь, вот. Не, ну, это все реже и реже удается делать. Это как реально, вот как вот сапера играешь, вот как бы только с таким правилом, что как бы первое нажатие тоже может быть мина. Да, самое сложное. Да, поле обычно генерируется. А я видел, как тебя в титульном вторнике в первом туре тут красиво, значит, я даже не могу сказать переиграли, а просто как бы деклассировали. Это где? Ну, тебя, по-моему, в титульном вторнике. Вот и после этого снял, по-моему, девушка какая-то, и она снялась. Не, она в ничью со мной сыграла. Но... в ничью точно. Да, я ее, кстати, ну, как немножко знаю. Мы с ней играли, по-моему, в шведке в Сент-Луисе. Она, мне кажется, учится в университете Сент-Луиса. Да. Она говорит, ну, у меня что-то, говорит, было... Ну, я потом даже смотрел какой-то там нарезок на Твиче, нарезку, да, что у меня, говорит, ну, как, я вот... У меня вообще там лекция была, я сидел что-то с айпада, ну, думаю, зашла там во вторник, смотрю, я, ну, нифига себе, ну, что-то я сыграла, да, как-то, да. А дальше лекция? Да, ну, дальше уже у меня такой же... А времени-то уже настроение такое же хорошее, да, там уже я, ну, почти обыграла, ну, ячейка. Да, запостил табличку, где она на первом месте, только она ничего сделала с очень сильным шахматистом. Не знаю, на первом вряд ли, на первом нужно выигрывать, но она именно, ну, да, на каком-то там, да, она была, да. Да, но... или она кого-то другого обыграла? Не, она сыграла в том турнире, я потом смотрел, одну партию она сыграла. Потом она... Да, она же снялась сразу. Да, конечно, а зачем? Ну, да. Ну, так с этим как я не понимаю, да никак. Удовольствие, то есть... Ну, не, удовольствие, что как бы, ну, если турнир сложится относительно вменяемо, ну, даже ты проиграл в первом туре, вот я там проиграл в первом туре, там, вечернем вторнике, год, неделю назад, выиграл потом 7 подряд. И типа все равно за что-то боролся.
Вот. А удовольствие, ну, просто ты как бы соревнуешься, ну, с довольно там сильными соперниками, да, то есть, там у тебя есть возможность, ну, грубо говоря, вот там раз в неделю поиграть, посоревноваться, ну, как-никак это все-таки турнир, да, то есть, ты играешь, если там, ну, не с одним и тем же соперником матч играешь, там, зарабатывая по пунктику за каждую победу, да, там, как Хикару, вот, ну, то есть, и в конце есть какой-то приз, как бы, да, ну, условно, ты там 2 часа сидишь там перед компьютером, играешь в блиц, ну, в конце, там, если ты выиграл, ты там сколько там получаешь, там, $500, там, 1000, там, да, не такие маленькие деньги, на самом деле, да, там, за 2 часа. Ну, условно, мне кажется, ну, какие-то вот лиги, вот, гроссмейстеры порядка, там, первые, там, 30-ки, ну, там, не супер, там, не десятка, да, как бы, но мне кажется, это вот средний был раньше тариф, одна партия в лиге, ну, типа, там, не знаю, там, вот российская лига, Бундеслига, да. Я не знаю, там везде как бы свои цены у каждого, как бы понятно, что. Но вот я очень долгое время вот играл там за командой, там, типа, вот я играл за команду Сибирь, например, там, да, то есть, когда, как это называлось. Вот это было порядка, вот, типа, ну, твой рабочий день, грубо говоря, прийти сыграть партию, но это как бы рабочий день, ты приезжаешь, ты там готовишься, ты играешь одну партию в классику, ну, неважно, как бы с кем в данном случае, да, вот, ну, как бы оплата за твое время. То есть, у кого-то меньше, да? 500, 1000, там, ну, там, да. Понятно, что там... надо куда-то крамник, ехать, там, я делать, не знаю, да. там, люди там, из первой там, десятки получали гораздо больше, там, да. Вот, я в какой-то момент тоже там начал, там, это, ну, чтобы примерно отказаться от каких-то предложений, я им там примерно, как бы, не знаю, заряжал X2, X3, и мне говорят, о, отлично. Я говорю, приезжай. Я говорю, ой, извините, вы мне ответили на 5 минут позже, как бы, я уже, как бы, согласился на что-то другое, да. Вот. И вот ты, как бы, играешь 2 часа в блиц, как бы, ну, это и развлечение, и какой-то адреналин, и какой-то, ну, и блиц-турнир. Ты играешь из дома, да, то есть, там, не знаю, или там из кальянной. Там, нет, я плюсы все понимаю, но есть и минусы. Не, ну, минусы, как бы, да, что тебя могут где-то по дороге там обуть. Как вот Владимир Борисович, вот, например, он крамник, он, значит, борется с читерами, там, кричит, вопит и переживает страшно, тем не менее, каждый вторник играет. То есть... Ну, то есть он играет, чтобы как бы вот испытать эти эмоции, да, что меня обманули. Ну, конечно, ему нравится. Ну, я думаю, что прежде всего ему нравится играть. Очень нравится играть. Да, то есть, особенно, когда это есть, ну, не просто какой-то там матч, там, а соревнования. И я думаю, что, ну, на самом деле, не так уж не прав в том, что он говорит, но, опять, его методы довольно спорные. То есть, он использует какие-то, я не знаю, скажем так, странную систему вычислений, но получает, я думаю, что местами довольно правдоподобный результат. Ну, вот. Я думаю, что у него есть ощущение его. Как бы, ну, ему как бы нравится. Вот сейчас вот я прочитал новость, что он будет играть матч с Андреем Есипенко, например, да, скоро. Ну, здорово. Отличная мысль. То есть, это вот, не знаю, будет ли это во вторник. Не будет ли, как бы, как это... Да, не наложится ли одно мероприятие на другое. Да. Вот. Но, кстати, подожди, сегодня 12. 14 они играют, по-моему, нет? 12. Я видел 17-18. А, 17-18. Ну да, как раз там это 18 воскресенье будет. Ну вот, видишь, нормально все это. Да. Не, он понятно, что он хочет играть в шахматы. Не, понятно, что с выводами... Все хотят играть. Как бы, с выводами его, ну, все-таки, понимаешь, у него уже совсем как бы перекос идет по Морозевичу. Как бы, то есть, 2 читера, 3 читера, 5 читеров, 6 читеров, все читеры. Ну, знаешь, как говорится, а что если как бы ты прав, а они нет? Не, понятно, что как бы когда там проиграл там, условно, партию, там, даже там, неважно, там, мастеру ФИДа, неважно, там, международному мастеру, все, сразу говорить, ну, раз проиграл, то все, как бы, это, наверное, слишком. Но вот мне, например, кажется, ну, чисто по вероятности, как бы, да, что вот в течение 4 туров я играл с 2 там, людьми 2300, они оба играют, ну, ничуть не хуже меня, как бы, в целом, обе партии. И в конце я что-то там, условно, там, зеваю или как-то играю на победу и проигрываю. Но мне кажется, что небольшая вероятность, что, как бы, они оба играли честно. Небольшая. Может быть, как бы честно, а может быть и нет. Ну, как бы это совершенно нормально же, да, то есть там для таких людей там, ну, где-нибудь там просто даже за призы не бороться, где-нибудь кого-нибудь обыграть, потом еще, знаешь, показать партию. Я вот еще не понимаю вот этого, я с Эриком это обсуждал кулуарно, так сказать, это не вошло в эфир, к сожалению. Вот я не понимаю просто вот эту статистику, которую он говорит, 2,5 с той стороны, 2,5 с той стороны. Но в шахматах, мне кажется, это не работает. Это бы работало, если в партии был один ход. Ну, как бы, если ты играешь партию 60 ходов с 2,300, а ты 2,770, ты участник там 2 матчей на первенстве мира, победитель 2 турниров, претендентов и так далее, ну, не может, быть такого, что он делает 60 ходов так же, как ты хороший. Такого не бывает. Как бы. Иначе бы у него тоже было 2700 с чем-то. Да. Вот как бы. Поэтому эти проценты... Это как-то good point. Они просто здесь не имеют... Опять же, вот один ход, ему там дай 10 секунд, давай делай. Он бах, вдруг там плюнул какой-то хороший ход. Но второй он уже не сделает просто. Я примерно представляю, что такое 2,300. Большой вероятностью, да. 2300, это очень слабый шахматист. Сейчас про рейтинги, кстати, это отдельный разговор, потому что сейчас, реально вот всякие там опыны там в Индии, там, да, вот я не знаю, где-нибудь там в Бангладеше, еще где-нибудь там в Казахстане, видимо, тоже, да, что огромный такой, как бы, пик интереса к шахматам, очень много новых шахматистов, как бы, там, юных, и они, как бы, с рейтингом, там, 2000 там играют, там, может, силу уже там мастера. Да. Как вот я вот сейчас сыграл, то есть...
Там, может быть, он играл, как бы, ну, понятно, что не на 2600, но, Что может быть... ты, Ну, что? сейчас я играл на турнире в Самарканде. Я во втором туре сыграл. Ну, в первом туре как-то я играл по-моему, с Михаилом В смысле, Брякиным. Ну, вот это в было Блиц? в Рапид еще, А, кстати. Да, ну, как-то какая-то была там партия в Каталонии. Ну, там беды крепко стояли. Там ничего получилось. Окей, играю вторую партию. Какой-то мальчик, рейтинг 2000. Я думаю, окей. Мальчик, ну, меня как бы там полностью переиграл. Я как-то, ну, так, переиграл в том плане, что как бы ничего делал, держал с комфортом. Я в итоге не пошел в разноцвет, куда-то там отдал там что-то ладью. За пару шахов он нашел сильнейший ход, после которого это действительно пара шахов, а не что-то другое. И потом согласился на трикратное повторение. Ну, у меня очень странные остались впечатления. То есть, я посмотрел, зашел на сайт вида, посмотрел его рейтинг. Ну, типа, 2000, типа, 200. ну, сейчас же такое. рейтинги очень Я и говорю, что как бы, неадекватные, вот, вот нынешняя как бы, вот, оценка там 2300, как бы, особенно у молодых шахматистов, наверное, там 2300, 200, 2000, это как бы... Ну, это, кстати, тоже большая проблема шахмат. Как бы, да. Но они опоздали с рейтинговой реформой просто. Так они, мне кажется, провели как раз реформу обратную, которая вот была призвана к дефляции, как бы, да, какую-то дефляцию устроить, а в итоге, ну, там, ну, реально вот там, сейчас они же вроде отменяют обратно, как бы, да, там, ну, 0,8 за партию добавляют. А, да? Да, должны были с 1 января, а сейчас с 1 марта. Перенесли почему-то. Но это проблема реально, ну, у многих профессионалов, которые играют именно большое количество опенов, они теряют совершенно безбожный рейтинг. Конечно, потому что они играют с победы... теми, у кого маленький рейтинг, а играют сильно. Даже не поэтому. Они не получают никакой рейтинг за победы над слабыми соперниками. То есть, раньше ты получал 0,8 за каждую победу, а сейчас ты получаешь 0,8 за одну партию, и со следующей партии подряд ты не получаешь ничего. Вот сейчас, мне кажется, кто-то мне что-то видел пост, что вот Максим Чигаев набрал 8,5 из 10 вот в лиге какой-то, да, вот в Бангладеше, и понизил рейтинг. Ну, как бы слабенько выступил. То есть, это... да. Мог бы сильнее понизить. Мог бы сильнее выступить, 10 из 10. Мог бы, да. То есть, ну, в общем, такие дела. Не, проблем много, да. То есть, это... То есть, ну, когда мы говорим о том, что человек там играет, условно, только в интернете, у него какой-то рейтинг там вживую, там, условно, 2200, 2300, и это не какой-то, ну, не знаю, вундеркинд, вот ты все время что-то там напираешь на какого-то мальчика там турецкого, да, ну, как бы, окей. Я помню, что я играл, наверное, мне было лет 15-16, у меня было там на ICT там типа 3300, 3200, да, то есть я как бы играл очень прилично, там, ну, наверное, в десятку не входил на сервере, но там в двадцатку, в тридцатку точно я прям очень много времени проводил. Это как бы я могу в это поверить, да, что там какой-то вундеркинд там, да, потому что я вот сам играл с этим пару партий, вот этот Фаустиньо Оро. Фаустиньо Оро, да. Да, я с ним сыграл пару партий, ну, он играет как-то там слабенько, но какой-то, ну, как и все дети там видят там тактику, куда там фигуры прыгают, да, то есть там, ну, у него там 2800 ческома, почему бы и нет? Ну, то есть, кто-то там сыграет, условно, там, погребщика, как старый дед, как я, там, да, и фигуры никуда не прыгнут. А у кого-то, ну, кто-то не заметит, он прыгнет и партию выиграет. Вот. И ему там сколько, 11 лет. А что такого-то? Ну, там в 12 лет, ну, там Миша уже там 2400 фиды имел, например, в 12 лет. Мишра. Который вот, да, гроссмейстера, вот самый юный гроссмейстер в истории. Это же как бы, ну, это же по-своему даже нормально, да, то есть, это просто там, ну, они раньше начинают заниматься. Я вот 12 годам, у меня вот появился мой ноутбук 12 лет. Я вот смог там постоянно с базой работать, например, да, с шахматной. До этого я там, ну... в 12 играют сильнее. С книжками, с картотекой, как бы, да. Они сильнее тебя играют в 12? Ну, я думаю, сильнее, чем я тогда. Ну, вот у меня был мой первый рейтинг, в 10 лет я получил 240 примерно. Лет в 12-13 у меня было почти 2400. То есть, я так довольно как бы рано как бы уже там рейтинг начал повышать. Ну, примерно такой же был у Ильдара там Харюлина, у Димы Андрейкина, у Карлсона был похожий рейтинг, да. Там у Вани, по-моему, Попова тоже был похожий. Так что это не было какой-то, что я там прям один такой классный, как бы, да. То есть, там Кривобородов, по-моему, тоже был высокий рейтинг. Он на год старший, правда, да, то есть, вот не все как бы стали там, ну, условно, суперпрофессионалами, да, там не все там стали семисотниками, но это совершенно нормальная история, что как бы там в юном возрасте какой-то появляются какие-то способности. То есть, ну, тем более, что человек там, ну, с детства в интернете там шпилит уже. Слушай, ну, я про турецкого мальчика на самом деле говорю, я же как эхо Крамника иногда выступаю. Да, это... Да. Крамник сказал, я там... Турецкий мальчик. А был ли мальчик? Да, был ли мальчик, да. Ну, я не знаю, я просто не понимаю, как... А у тебя есть какие-то вот... Что делать с этим онлайном-то вообще? То есть, надо вводить... Ну, вот эти вот там... App, ну, это в смысле, аплет, который Ческом хочет сделать, эти хаммеры, это, ну, как-то хотя бы что-то можно делать. То есть, так же нельзя просто жить, как сейчас. Ну, смотри, совсем вот плохо. Я опять там приводил пример каких-то партий, просто даже не турнирах. Есть такой там товарищ, по-моему, какой-то у него никнейм, что-то типа Ману Давид. В районе 3000 Ческома. То есть, у меня с ним статистика, ну, немножко в его пользу. Но почему в его пользу немножко? Почему немножко? Что он играет позицию, ну, вот несколько партий со мной было где-то примерно абсолютно выигранной. Там плюс 3, плюс 5, и потом делает ничью. Иногда повторением, иногда предложением. Случай, да? А я не знаю, ну, как бы, ну, в чем смысл? Ну, там, ладно, ты уже сыграл гениальную партию, ну, там, не знаю, ну, поставь там мат 2 хода. Нет, там мхатовская пауза и какое-то повторение. Ну, окей.
И я как бы говорю, ну, вот это не странно? Говорит, да, говорит, да, офигеть. Говорит, это говорит, странно, да. Ну, и он как бы до сих пор играет там благополучно, как бы, то есть, это вот. А чего они не банят никого? А я не знаю. Я вот не могу, честно говоря, понять. Ну, так есть очевидно. Ну, условно, вот человек вот этот, который там вот, который я приводил пример, он, значит, ну, мастер фида, но я не видел, чтобы он ни разу играл в титульниках. Как бы он, видимо, никогда не играет в призовых турнирах. Ну, как бы он, от него может быть такой, ну, как бы пользы немного, но и вреда почти никакого нету. Как бы, да, он где-нибудь там, не знаю, кого-нибудь там, ну, на 10 пунктов обует, ну, и нормально, как бы, да, и вот такой жук-караед. Вот. Не, ну, просто чтобы забанить за какое-то, ну, не знаю, там, за дело. Ну, я помню, у меня какая-то партия была давно-давно, может, год 18, я ее даже вот нашел, там, скинул как пример. То есть, я с кем-то сыграл, там, типа, центральный дебют, там, до E4, D4. И человек, как бы, всю партию, там, ну, сейчас там accuracy рисует, там, сейчас accuracy 99 он сыграл со мной, он меня обыграл. За партию до этого или следующую партию он еще обыграл Домингеса. Вот, тоже из какой-то из безнадежной позиции обыграл Домингеса. В какой-то момент включился, как бы, да, на полную. И его вот забанили, как бы, да, за это, как бы, то есть, но это, допустим, человек там 2400 ческом, а какой-то там мастер фида из Армении. Вот, ну, может быть, за такое банят, как бы, да, а если просто ты это, не знаю, там делаешь, ну, там, ну, не full-time, как бы, джоб, ну, а вот что, ну, я вот сыграл хорошую партию, ну, что там, ну пристрелите меня теперь, как бы, что вы, забаните меня. Тяжелая история. То есть, не, ну, просто к этому уже, видимо, надо относиться как бы спокойнее, да, потому что, ну, вот я тоже с Вашьером на эту тему разговаривал несколько раз, он говорит, ну, а что, как бы, то есть, ну, да, нет, как бы, то есть, ну, что такого, то есть, там. То есть, ну, по большому счету, ничего не разыгрывается. Ну, понятно, что там особенно, когда ты там что-то пришел там постримить, вот там сейчас я там это самое, вторник сейчас сыграю, покажу. Ну, там, какой-нибудь там в первом же туре тебя уже там отдуплили как бы разочек. Ну, просто как бы доигрываешь уже, ну, как бы, ну, стрим, не знаю, там, ну, монитор разбить, я не знаю, там. Как Ханс разбил номер. Да. Несчастный. Да. Ты с Хансом знаком? Ну, немного знаком. Что он да, за персонаж вообще? Ну, странный какой-то парень. Ну, не самый, скажем так, приятный, там, интеллигентный из всех, кого я встречал, но, опять, это все люди разные. То есть, он, мне кажется, как я понимаю, лет с 16 живет плюс-минус один. То есть, из того, что он тоже рассказывал, да, то есть, он как бы там немножко на своей волне, то есть, там, да. Вот. Ну, он такой, как бы, там, со знаком плюс или минус очень харизматичный, конечно, как бы, да, то есть, там, вот как он себя там преподносит, условно, в этих, там, в интервью и везде. Вот. Но он, ну, опять, там, я бы, наверное, опять... дружбы с таким человеком не заводил, да, то есть, ну, это мои, как бы, там, предпочтения. А как шахматист? А как шахматист... Извиняюсь за вопрос. Ну, по-разному играет, знаешь, то есть, это вот... Виконзей был один шахматист в Загребе, другой шахматист в Загребе, ну, какой-то там, я не знаю, космический совершенно уровень там игры, ну, то есть... Надеюсь, что все было как бы чисто, но партии там, ну, как бы на любой вкус, как бы, да, то есть, там вот из разных можно там сделать несколько сборников, как бы, да, и вот в каждый сборник попадет по одной из партий, да, что там хорошая атака, техничный эндшпиль, там тонкий миттельшпиль, как бы, да, то есть, там вот там, ну, то есть, там, ну, на любой вкус такие это где он победы. 8,5 из 9? 8 из 9, там 8 из 9. была одна шотландская, один Берлин, все-таки его призвали к порядку. Дважды, но, ну, 9 из 9 было, мне кажется, многовато, да. Но, как бы, ну, там вроде же была там и задержка, какой-то был там досмотр, да, и там потом, ну, участники потом, конечно, реагировали так это... Болезненно. Ну, никому не нравится, как бы, то есть, это... Вот, ну, и, в принципе, и не должно, наверное, нравиться, что вот такое. Ты согласен с оценкой Володи Федосеева, что в офлайне проблемы не меньше, чем в онлайне? Это вот по результатам турнира в Катаре, да? Когда вот он, как бы, Федосеев, он же Барделебин, да? Он же Барделебин. Ну, это знаменитая же история про Барделебина, что вот он в какой-то момент ушел, да. Да, и вышел из зала. Как бы, это да, когда он ему там это по 7-й шаховал его. Я вот не помню. Да, это когда Стейниц ему шаховал вот это ферзь. Да, в общем, он как бы не доигрывая партию, просто вышел из зала как бы прочь. Да. Не выдержал, да. Конечно, не выдержал. Это я не знаю, ну, я очень давно не играл опены. То есть, из того, что я знаю, так сказать, со слов коллег, которые там были, что, ну, там нету никаких препятствий, как бы, да, чтобы там получить какую-нибудь подсказку. То есть, я вот, наверное, мой единственный кейс игры, ну, почти наверняка с читером, это вот был Aeroflot Open 2014 или 2015. 2015 я выиграл, значит, 2014. Я играл с шахматистом где-то в середине турнира. Он, ну, я как бы не придавал вообще тогда этому значению. Где-то стою, там, может, полтинник у меня был. Я одну партию выиграл. Я еще начал с ничьих, потом обыграл, по-моему, Башкарана от Хибана. Потом, значит, вот сыграл в ничью белыми с мастером Фида где-то 2400. Вот он на том турнире набрал +3, выполнил норму гроссмейстера. Потом что-то проиграл Жоу Джанчао.
черными, ну, типа, на победу сыграл резко, ну, с дебюта безнадежно, ну, и как-то доплыл до полтинника. То есть, турнир непримечательный, но потом я как-то про него услышал, задумался, что действительно он, да, действительно после каждого хода уходил куда-то там, ну, на Аэрофлоте это вообще как бы не проблема, да, то есть, там... Ну, там куча народу. Ну, там, ну, да, даром, что как бы ты, ну, прямо за столом телефоном не пользуешься, да? Ну, тоже, наверное, было можно при должной сноровке. А потом я с ним же играл, может быть, спустя там год на чемпионате Европы, и черными довольно легко у него выиграл в Пирце, да? А в этой партии на Аэрофлоте я с ним играл, ну, там, человек там где-то в позиции плюс 1,5 черными или плюс 2 по разным там, как-то по разным, по оценкам разных специалистов. Он со мной ходы повторил. На всякий случай. Ну, потому что, а что, как бы все это... Зачем обыгрывать такого уважаемого шахматиста? Слушай, уважаемый. Ну, и меня как бы повысили, у него плюс 2, у меня там полтинник. Ну, может, ему где-то плюс 3 потом набрал. Ну, в общем, норму выполнил, и как бы хорошо. Вот он сейчас, наверное, там, не знаю, тренирует, что он сейчас делает. Слушай, ну ладно, фиг с ним, с читерами все понятно. Скажи, пожалуйста, вообще шахматы изменились за последнее время, Ян? Из-за того, что стало очень много онлайна, очень много быстрых контролей. Вот ты сейчас в классику играл в Иканзе, там турниры претендентов, какие-то еще турниры. Ну, видимо, очень изменились, да. То есть, ну, как бы даже вот по-другому, да, там, условно, что хорошая партия, как она выглядела раньше, как бы, да, и как она выглядит сейчас. Ну, вот, ну, скажем так, хорошая партия вот в моем, грубо говоря, исполнении, как я считаю, что она хорошая, и хорошая партия, вот, условно, исполнение того же ВИ, да. Это как бы разные немножко виды программы. Понятно, что там разный стиль игры, как бы ВИ, он там известен, что там какие-то там суператаки проводил, там, да, что там человек, там, партия с Брузоном знаменитая. Да, 2015 ну, такая сочная года, партия в Шевенингене, да, все это было. То есть, ну... Охота на короля. Да, в общем, ну, как бы, видимо, такой гений, да, все-таки. Вот. Ну, хотя он в какой-то момент, видишь, он что-то почти нигде не играл. Ну, понятно, что пандемия, но он как бы... Ну, у них там странно. Ну, с другой стороны, вот я как раз, когда отбирался на первый кандидатский, я вот его сумел обыграть в финале Гран-при в Иерусалиме. Да. Вот, то есть, там... Ну, просто сейчас как бы проблема... Ну, действительно, наверное, Карлсон-то прав отчасти, да, что еще проблема, что сейчас... дебютные как бы знания, особенно когда выросла там куча вот, там, Chessable, Chessmood, Chessify, там, ну, миллион этих платформ, на которых любой может получить там гроссмейстерский уровень подготовки в дебюте за, ну, довольно скромные объективно деньги, да, там, ну, условно, там, ну, 70-150 евро за курс. Да. То есть, это не то, что даже ты тренера там берешь и там, ну, с ним занимаешься. Конечно. Ну, просто как когда тебе удобно. То есть, любой может уже дойти до какого-то уровня, и может быть то, что мы там раньше считали 2300, сейчас уже как бы, ну, то есть, 2300 раньше, 2300 сейчас, это не одно и то же, как бы, да, то есть, там, 2300 сейчас ты, может, уже просто хороший шахматист, который, там, ну, знает теорию, может, не очень понимает шахматы, но, как бы, почти там не зевает грубо, да, вот, и чешет тебя в титульном вторнике, естественно, как бы, каждый раз как святое, да, святое. Вот, и вроде тоже неплохой, ну, как бы, и он тоже неплохой, ну, вот, кому-то повезло больше. Ну, а сама игра как изменилась? Все-таки... Ну, опять, ну, в дебюте очень сильно изменилась, да, то есть, там, в дебюте уже... Ну, по большому счету, если там не лениться, то можно как бы там черными партии убивать. Как бы, да, почти. Ну, либо убивать, либо получать там получше. Как бы зависит от того, как соперник там, что он позволяет. Вот. Но, в принципе, ну, оборотная сторона такая, что вот белыми ты тоже должен как-то вот очень хитро как бы поставить партию, чтобы партия, ну, состоялась. То есть, там где-нибудь на 25-м ходу все-таки лучше принести новинку. Вот. Ну, и плюс, наверное, ну, не без этого, что... поколение шахматистов, которое там больше считает, чем играет, скажем так, по весу, как бы, да, то есть, там, на которые не опираются на, ну, какие-то там общие там законы, на какую-то гармонию фигур, ну, они просто посчитали, вот там позиция хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, вот там что-то там, все, как бы, делаю ход, как бы, да, там, ну, там, таких, ну, все-таки довольно много, то есть, на самом деле, вот Фабиано, он был, ну, понятно, что как бы Фабиано, то есть, не чистый пример, но он был одним из таких, там, из первых, там, Фабиано, Весли, например, тоже, да, то есть, это... Мне кажется, просто каждую позицию пытался посчитать. Да, на счетчике. Вот. И их как бы со временем стало гораздо больше, потому что, ну, сейчас как бы... Ну, когда с компьютером много работаешь, как бы там, почему, ну, там, ход, почему он хороший, непонятно, начинаешь ходить, потому что там, типа, на 4-м ходу варианта там какая-то тактика есть, на которой все держится. Иначе позиционно плохо, а так позиционно очень хорошо. Вот. И вот, видимо, пытаются учиться у лучших, как бы, да, то есть, подражают, ну, компьютерному стилю, да, то есть, там... То есть, я, например, когда учился, я больше как, ну, как-то анализы, планы, какие-то слабые поля, как бы, да, то есть, там что-то вот, как фигуру шахматы, перевести. Да. Ну, это шахматы, и это шахматы, ну, да. как бы, да, то есть, там можно, ну, это как, я не знаю, как вот там, перемножать там числа, большие числа в уме, да, то есть, там, наверняка там существуют какие-то разные, как бы, лайфхаки, как это делать, да, то есть, там, кто-то там, условно, там видит, да, ну, конечно. А кто-то просто вот как калькулятор, там, ну, у него там, как мозги устроены. Так что, ну, тут, там, на самом деле, в этом плане интересно, но проблема, да, конечно, что в дебюте проблема, что объективно. Я вот думал, кстати, об этом, да, что вот у нас вот кто там сейчас, там, талант считается, вот Роман Шакджиев, да? 8 лет. Вот ему 8 лет, ну, это будет 9, да?
Вот. И я вот подумал, что, ну, сколько там, ну, лет, там, допустим, там, через 10, да, там, ну, так, при среднем течении, да, вот где-нибудь там, дай это бог, там, войдет, там, не знаю, там, в элиту, там, рейтинг себе высокий наберет. Я вот подумал, что, ну, вряд ли 10 лет классика протянет при нынешнем, как бы, Не, ну, положении дел. как она не протянет, если ее не меняют, если ее оставляют? Не, она просто, как бы, ну, она просто, ну, себя изживет абсолютно, потому что, ну, компьютеры станут сильнее, как бы, курсов станет больше. Как бы там Лондон там, ну, Лондон сейчас там стал популярен, ну, его там, ну, тоже, как бы, его там... Раздраконили. Ну, его и сейчас, в принципе, уже раздраконили, но его там проточат там до 30-го года, когда нужно будет. Ну, я думаю, что в ближайшие там пару лет, может, уже это сделали. Вот. Ну, и в целом будет непонятно. То есть, в шашках же там в какой-то момент была жеребьевка дебюта. Вот. Ну, жеребьевка дебюта в шахматах, в принципе, шахматы Фишера – это отчасти жеребьевка дебюта. по сути, да? Ну, да, по то есть, сути. там произвольное какое-то положение. Вот, может быть, действительно будет куда-то крен в сторону шахмат Фишера. Ну, и такие некрасивые, блин, так все это не ужасно выглядит. Ну, асимметрично, что поделать. Но, Ну, у нас игра гармоничная, красивая. Видишь, как фигуры стоят хорошо. ну, не знаю, там вот так вот поставь, уже как бы другая позиция, она, в принципе, тоже гармоничная. Очень некрасиво. Ну, а ты поставь Непривычно просто. другое дело. Ну, И видишь, и сразу можно вот так, как бы, и так, как бы, да. Ну, непривычно просто очень. Очень непривычно. Вот. Слушай, ну, шахматы Фишера, ладно. Я шахмат Фишера не понимаю. То есть, ну, как бы понятно, что можно извращаться как угодно, но это какая-то просто другая история. А почему контроль-то у нас не уменьшается? Это только из-за того, что у нас, ну, фиды как бы не хочется менять. Ну, потому что очевидно уже, что надо уменьшать. Ну, как-то уже, не знаю, ну, уже, по-моему, это очевидно всем, кто уже даже... Ну, тут, смотри, тут есть две части. Как бы нужно уменьшать, если мы в главу угла ставим, там, типа, зрелищность и попадание, там, условно, в телешоу, да, чтобы это все-таки, ну, оперу никто все равно не будет смотреть, там, да, в 3 частях, как бы, да, там, я не знаю, там, в 3 актах, 3 действиях, как это называется. Вот, посмотрят, там, я не знаю, клип там музыкальный, там, 5-минутный, да, то есть, это, ну, в целом, такое потребление любой информации. Тут, мне кажется, важно не столько уменьшать, сколько унифицировать, да, потому что, ну, объективно это бред, что там, ну, там сейчас они ввели еще какой-то совершенно новый контроль там Для претендентских. на кандидатском. Я что-то так и не понял, что там, по-моему, 100 минут на 40 ходов Что-то такое, да. и полчаса до упора. Да. То есть, как бы, Почему грубо говоря, опять 2 на новый? 40 и полчаса до конца. Но с добавлением 30 секунд с первого хода примерно. Нет, может быть, там 2 на 40 и с 41-го хода добавляется время. Нет, там час убрали, по-моему, вот этот. Нет, вот, убрали который третий контроль. Окей, Да. это можно понять. Третий контроль, он действительно, он редко. нужен. Он, на самом деле, он редко нужен, но, с другой стороны, вот очень редко он и встречается, да, что идет игровой день, но бывает, там, условно, какая-нибудь партия, как там Кравник в Берлине играл, и вот я вот когда там это комментировал, у меня как бы каждый день, мой рабочий день был как бы вот все партии, а потом еще партия Кравника. 2 часа Кравника, да. После уроков ты остаешься, как бы еще показываешь, как он, в принципе, там с нулями 5 линиек, он его играет на победу, и в какой-то момент, ну, действительно, где-то вот победа может прийти, но не к нему уже, да, к сожалению. Вот. Но мне кажется, нужен один контроль, и мне кажется, то есть надо что-то делать с рейтингами, потому что, ну, реально, рейтинги, ну, может быть, пандемия так повлияла, может быть, все вместе, потому что рейтинги, ну, наверное, не отражают реальной силы, да? Не отражают. То есть, рейтинг очень медленно меняется. Я, в принципе, сейчас немножко тоже так посчитал про вот проблему там, тех, кто играет в опенах, что тут фрустрация, что вот условно элита играет между собой, рейтинг не теряет. Ну, это так. Как бы здесь много что тут можно сказать, что если кто-нибудь там начнет, ну, окей, там вот Фируджа сыграл в опене в шахтере, но там опен был совсем как бы среди любителей, да? Если он сыграл в опене в Индии, сколько бы он набрал, да, примерно с таким же средним рейтингом? Сколько? Он набрал там 7, а там бы набрал, ну, там... 2. Ну, 2, наверное, вряд ли. Ну, 6, может быть, 5,5, 6, 6,5. Ну, точно уж не 100%, мне кажется. Вот. А вот Домингес, например, играл Open в Сиджесе. Не в Сиджесе. А может, в Сиджесе, да. Ну, он тоже как бы участвовал в рейтинговой гонке примерно 4 дня. Вот он Да, но набрал он там быстро там понял, 4 из что, 5 примерно, понял, что он как бы теряет уже пунктов 8 и сказал, все, сори, ладно, вот играйте Да. кандидатский без меня, я там все, Да, я там схожу с дистанции. Вот. Ну, понятно, что это от стиля зависит, от многого зависит, но если там везде проводить масс-старты, то рейтинги очень сильно изменятся. Как бы, да? Там, ну, условно, год поиграть не круговики, а там, только опены. Ну, там тот же самый там Катар Open, там сколько там набрал Карлсон очков, сколько он там рейтинга там, да, мне кажется, оставил пунктов, ну, наверное, 10. Ну, набрать там уже невозможно. Да. Скажи просто, вот контролем все-таки очень важно. Вот по твоему мнению сейчас качественная партия классическая, это какой контроль? Вот контроль Кубка мира, например, 1,5 часа на 40 и 30 до конца, и 30 минут до конца партии, плюс какое-то добавление с какого-то момента. Ну, честно говоря, мне кажется, что вот добавление времени после 40-го хода – это некий как бы атовизм уже, да? То есть, что это принципиально меняет, я не понимаю, да, все равно этот цейтнот наступит только там чуть позже. Ну, условно, как бы там пауза, там выйти, я не знаю, там
Да. условно, в туалет, как бы, да, грубо говоря, что там передохнуть, там, не знаю, попить чаю, может быть, да, но я не думаю, что это что-то меняет глобально при этом, да, то есть, там, если ты там условно, в цветноте сидишь на первом контроле, ты там будешь в цветноте еще раз там окажешься, да, вот, может быть... Ну, как бы, мне кажется, фишеровское добавление или добавление вот Бронштейна, да, которое там компенсация, это как бы хорошо, да? То есть, это, ну, все-таки там никто не будет, там, не знаю, уже там окровавленными руками, да, так как там Сос Домингес сама там блицевать, рубить флаг, как бы, да? Вот, но, ну, добавление это, мне кажется, чуть, ну, условно, вот играю, там вот новая классика, это была там 45 плюс 30 или там 45 плюс 20. Нормально? Ну, чтобы не срубили флаг, нормально, как бы, да. То есть, там, ну, это будет полурапид уже, но, с другой стороны, ну, в этом позволяют есть... Как бы... уже современные знания дебюта и шахмат играть в такие шахматы и как бы сохранять уровень. Но все равно как-то шедевров, ну, вот не наблюдается таких партий, что вот... Я не знаю, почему. Ну, мне кажется, куча интересных партий. Вот, мне кажется, была очень интересная партия, там, вот, например... Максадлобу Саторов была очень интересная партия. Там. Ну, она совершенно безумная. Максадлобу Саторов, да. Да, но она безумная. Ну, там, ну, прям интересно, какая-то ферзя в центре доски можно было поймать. Там, да, то есть, там, ну, реально, там, просто пешки почему-то стоят. Ну, вот я поэтому и спрашиваю, где этот контроль, который сейчас тебе кажется вот нормальным, современным, который можно было бы один внедрить и с ним играть? Ну, вот час 30 плюс 30 и, там, хорошо, допустим, полчаса после, там, 40-го хода. Ну, хотя почему после 40-го там? Ну, просто потому, что это дань... Если час 30 на 40 ходов, 30 минут до конца партии, плюс 30 секунд, например, на первый ход. Ну, например, хорошо, давай вот так предположим, да, что вот раньше, ну, теория, она была до ходов 10, да, то есть, это в исключительном случае ходов 20. Да. Когда вот у нас был этот контроль, ну, с откладыванием еще к тому же, да, вот когда было 2 часа нам на 40 минут. Они творить начинали или там буквально 2:30 на 36 ходов, по-моему, еще был, если ничего не ошибаюсь. Это еще ботыниковский контроль. Да, ну, в какой-то момент. Я бы, честно говоря, делал, может быть, тогда уже не 40, может быть, а 50, там, 60, как бы, да, то есть, чтобы, ну, то есть, может быть, 60 многовато, но реальность такова, что ты вот начал партию, как бы, да. С 20-го хода играешь. Да, если ты, как бы, ну, подготовился и там, ну, ничего там, не знаю, не стряслось по дороге, да, что ты там, не знаю, не перепутал, не забыл, там, не удивили тебя, то ты все равно там, ну, 15, 20, 25 ходов ты, в принципе, можешь сделать, ну, вот, как бы, там, особо не глядя на доску. Там, ну, да, то есть, ну, ситуация изменилась, конечно. Да, может быть, здесь надо немножко там пересмотреть, подвинуть вперед, чтобы чуть-чуть, ну, там, ну, не 40-45, не 45-50, вот я бы в этом направлении подумал. Если мы хотим иметь второй контроль. Плюс очень важно, чтобы был, ну, единый контроль везде. Чтобы конечно, был один контроль для это рапида. принципиально важно. То есть, ну, как бы... То есть, рапид, например, мы играем на Кубке мира. То есть, там, сначала 25-10, потом 15-10, потом 5 плюс 10, потом еще там 3. Это как бы нокаут, я понимаю, но почему, я не знаю. Ну, там, играйте матч на 4 партий с одним контролем, например, да, с любым. Но чтобы он был везде. Что вы соревнуетесь не в рапид, а не в рапид, потом рапид покороче, потом блиц покороче. Там, типа, играется блиц, по-моему, 5 плюс 5 или 5 плюс 3, а потом 3 плюс 2. А потом, по-моему, сейчас Sudden Death Game это не Армагеддон, а просто ты вот, ну, играешь до первой результативной партии. Сейчас он тоже, например, ну, просто полный бред, если честно. То есть, уже лучше Армагеддон. То есть, это хотя бы там... Ну, это, наверное, лучше, чем парные такие партии там, ну, белыми и черными, да? То есть, это вообще может затянуться. Это какой-то матч, там, известный Трегубова, который игрался там с кем-то. Или Малахов, или Трегубов. Но они играли до 12 ночи, там, с 3 и закончили там, типа, в час. Вот. Но чтобы это был один контроль в блиц, один контроль как бы в рапид, один контроль в классику. Это очень важно. Это очень важно и для там, ну, спонсоров, опять же, как бы, да. Чтобы тут мы играем 7-часовой контроль, тут мы играем контроль фида, тут мы играем... Конечно, но это там, один рапид, тут другой рапид, тут мы играем с добавлением, тут мы играем с... Ну, хорошо, что, например, организаторы Гранд-Чес Тура, они отказались все-таки от контроля, ну, вот, с бронштейновского, да. То есть, это не очень удобно, когда ты играешь везде контроль 1, а в конце ты играешь вот условно на 3 секундах. Это чуть более зрелищно. Но окей, этот контроль, он имеет право на существование, но должен быть один универсальный. Но там играется, например, блиц, по-моему, не 3 плюс 2, а 5 плюс 2. Если ничего не путаю. Да везде свои контроли. Да, вот это как бы, ну, не знаю, это ж, ну, представить, что там, ну, кто-то будет играть там в хоккей, я не знаю, там, ну, 20 период, как бы, да, кто-то будет, там, не знаю, 18. Шахматы, да. То есть, в хоккее там есть свои там особенности, там есть там площадка там финская, американская, вот есть наша, но наша уже мы ее не используем, мы играем на финской, она чуть побольше, да, поэтому, типа, НХЛ смотришь намного зрелищнее, там просто, ну меньше, все быстрее происходит и так далее. Ну, вот, не знаю, с чем сравнивать, с теннисом сравнивать, но в теннисе такого нету все-таки, да, там, не в большом, не в пинг-понге. Там есть 2 контроля. 3 сета. Нет, 3 сета и 5, как бы, да, окей. Ну, то есть, ну, 3 сета это как бы для таких турниров, там, ну, условно, проходных, 5 сетов для большого шлема, как я понимаю. Но ты считаешь, что классика должна оставаться, да? То есть, условно в том говоря, или ином виде, да. Условно говоря, разыгрывать, например, не знаю, турнир претендентов, 2 партии в рапид, это too much, да? Ну, 45 плюс 10. Ну, это немножко другая игра, это другая подготовка, да, то есть, это тут уже вот как-то практическая сила выходит на первую... практики, да? Практики, они как бы просто будут разрывать, ты не представляешь, насколько... Там лучше играть какой-нибудь один там дебют, там, ну, крепенький, но немножко туповатый, но крепенький. Вот сейчас, кстати, ну, очень хорошая схема появилась, да, например, вот играют уже итальянскую не со слоном на c5, а со слоном на e7.
Вот, Да, защита двух вот сейчас коней. играли много, Там да? как бы, да, там очень мало как бы теории нужно знать. То есть, там, ну, единственное, что конь G5 надо выучить, там ход какой-то там на F7 напали. Но там, ну, отсекает очень большое количество, ну, скажем так, самые разные теории, разных планов. Там слон G5, опасный план за белых в итальянке и так далее. А сейчас ставишь слона на E7, и, в принципе, ты там, не знаю, унифицировал себе там целый дебют, как бы, да, то есть, там... То есть, ты условно играешь тут, ты играешь там слон E7, там ты играешь, допустим, не знаю, Берлин или там Маршалла, ну, неважно, что, к чему душа лежит. И, в принципе, ты ход Е4 закрыл. Ну, там какой-нибудь там королевский, это ладно, это шутка, как бы, да, там шотландскую выучил, еще что-нибудь, 4 коня, они и так получаются, ну, все. И, ну, реально, вот вариант, он маленький, он очень практичный. И вот там, ну, вот его, кстати, вот Дубов играет сейчас там, да, очень много там Дубов, там Абдусаторов тоже его играет. И вот он, ну, шикарные результаты в нем показывает Блиц Рапид, потому что, ну, вот он просто получает чуть-чуть похуже, ну, незначительно, ну, просто знает свой план, знает, что делать. Кстати, в отношении Дубова. Так. Что этот... Что? Конь F3, конь F6? Да, вот. Это что было? Это вообще не очень, мне кажется, для тебя последних лет очень не характерно. Я бы это не удивился, если бы увидел это лет 10 назад, но сейчас я был поражен. Да, бери больше. Не, а почему поражен? Ну, я на самом деле... А что случилось? Да ничего не случилось. Ну, как, я там... Ну, во-первых, в целом был далеко не лучший турнир, как бы вообще. Ну, там я что-то приехал там полубольной, там еще это самое. Вот, дальше, ну, паузы, при которые там все уже там говорили. Ну, на мой взгляд, это просто шутка, как бы, да, эти какие-то паузы, ну, там, 1,5 часа между там туром и следующим туром, между турниром в Блиц. Это мое почтение, как бы, да. То есть, вот, ну, и в целом, понятно, что, как бы, ну, как это, раздражение, оно постепенно накапливается, как бы, да. То это все-таки был какой-то как протест против реальности, да? Ну, не то, что как это мне показалось, что это прям это супер круто или супер важно сделать, но как бы я там примерно приходил и так в полушутку там говорил, что ну что там, типа, реми, как бы, да, как говорится. Вот, то есть, я причем что-то... Ну, как бы там, ну, на самом деле, так полушутя, полусерьезно, потому что, ну, что, я черный прихожу, а белый у меня был по плану королевский гамбит. Я вот там выиграл несколько партий, да? А черными, ну, вот хорошо, ничья, отлично, ничья за счастье. Вот. А до этого, мне кажется, как раз там была партия у Дани там с Артемьевым, да, что там... Артемьева в зал не пускали, поэтому он как бы опоздал там на 1,5 минуты на партию. Вот. Он говорит, ну, там... А давай это самое вот те, как еще организация, ну и так далее. Ну, действительно, организация не очень. Ну, человек там хочет такую ничего сделать, как бы, то есть, это, допустим, ну, как бы, ну, не просто, как бы, ничего, как бы, ничего некоторую со смыслом, как бы, не просто, там, условно, там, тур пропускаем, да. Вот, опять, то есть, кого-то это, ну, опять, чувство верующих, как известно, да, их легко очень оскорбить, да. То есть, вот, чувство Фида мы, видимо, оскорбили, да, поскольку, ну, там, я так понимаю, что Сутовский и компания не считают, что, как бы, шахматы – это они, а они – это шахматы, да, вот, отчасти. Вот, что раз вы так к нам, ну, раз вы вот, мы проводим для вас турнир, а вы вот так вот обошлись, слушай, чемпионат мира, да, вы шахматы не уважаете. Вот, как бы, вот, лично ты, Ян, и ты, Даня, ай-яй. Вот, но, как бы, по иронии судьбы сама по себе, ну, ситуация, она не то, что там яйца выеденного не стоит, ну, как бы, окей, там есть такое наказание, там, да, то есть, там можно из турнира, там, не знаю, как это. Не, ну, наказание, мы могли штраф. Можно штраф, можно было такое, можно жестче. В моменте мне казалось, что это очень странно, и я был тоже как-то недоволен. Сейчас кажется, что это очень странно, особенно, когда мы уже там сыграли, там, жеребьевка уже прошла, еще следующий тур сыграли, как бы, и вот тут-то, окей. Тут-то мы вас и оштрафуем. Ну, можно было на следующий день, там, да, слушать, что-то вы нам не нравитесь, вы там плюс секунду. Я имею в виду, что мне в моменте очень казалось странным то, что вы сделали, потому что, ну, я тоже был в растрепанных чувствах с тем, что я 7 часов провел в эфире, правда, с Крамником. Ну, это хотя бы хоть как-то, но из этих 7 часов меньше 2 часов была сама игра. То есть, я 5 часов сидел просто и как... Вот не, ну, это нужно, это и искусство, как это... Организации шахматных соревнований. Интерпренера, или как это называется? Да? Нет, интерпренер – это бизнесмен. Так, а как это? Это кто имеешь в виду? Это конферансье. Искусство конферансье. Да, я этим и занимался. Entrepreneur, это, мне кажется, конферансье. Я вот недавно изучал. Да? Вот Google переводчиком. Entrepreneur – это что? Entrepreneur? Это вот конферансье какой-то. По-русски просто интерпренер переводится... А мне кажется... Нет, это бизнесмен, мне кажется. Ну, ладно, это как бы такой я и то, поэтому... спор о языкознании. Я и не то, поэтому да. Хорошо, ну, в общем, да, это нужно, ну, как бы, тут нужно быть это самое невозрастным, как это... Был израильским блогером. Просто блогером, невозрастным блогером, а нужно быть таким, это более так, с подвешенным языком. Не, ну, в целом просто организация, ну, вот я не знаю, там, по-моему, много было хайлайтов. Вот для меня вот еще, мне очень понравился хайлайт, как в последнем туре Блица Карлсону не понравилась жеребьевка. Это шикарно. А что же не понравилось? Ну, сейчас объясню. Значит, жеребьевка, что, ну, как правило, как это делается в швейцарке. Когда ты играешь партию там белыми,
и у тебя там самый высокий рейтинг, там, условно, или больше всего очков, у тебя автоматически приоритет на замену цвета. Ты играешь черными. Да. Поэтому ты играешь черными, следующий играешь белыми. То есть, это, когда у тебя очков поменьше, тебя могут кто-то повысить, понизить. Может быть, конфликт, что несколько там цветов там подряд. Условно, у тебя 2 черные подряд. Поэтому ты следующий автоматом играешь белыми. В исключительных случаях бывает, что ты играешь 3 черные подряд, но это там примерно, скорее, как мат погрешность. Вот, всегда есть жеребьевка. Так вот, Карлсон, он сыграл, по-моему, предыдущую партию белыми в ничью с кем-то. Или не в ничью, или выиграл, неважно. В 20-м туре. И, значит, в 21-м туре он играет с Ароняном. Черными. Да. А до этого он играл... вот до этого как раз он играл черными. Вот в чем фокус. Да. Он играл черными, и в 21-м туре его тоже прожеребили черными. И все уже сели, примерно объявляют начало тура. Он говорит, подождите. Минуточку. Говорит, подбегает этот самый суровый арбитр. Говорит, что? Говорит, не хочу. А какого хрена, говорит, вообще? Говорит, я не понимаю. Говорит, я отыграл... Говорит, и сейчас, говорит, у вас, говорит, ошибка. Пошли проверять. Они побежали проверять. То есть, там все сели, Ой, извините, нет, не начало тура. Еще там сидим минут 5-10, пока он убежит. Прибежит, скажет, нет, никакой ошибки нету. Что-то Карлсон что-то повозмущался, но примерно окей. То есть, кто-то, может, уже сел, настроился. Кто-то, я не знаю, уже договорился, потом передумал. Можно, мало ли что может случиться. Вот я что-то тоже, какой-то... На мой взгляд, это просто сюр. Что человек говорит, что мне не нравится жеребьевка. Ну, а особые условия его это не сюр? Вообще особые условия Карлсона это не сюр? Окей, это происходит годами, да, то есть... Раньше еще можно было это объяснить тем, что он чемпион мира там такой. Сейчас он тоже чемпион мира только по быстрому блицу, да. То есть, чемпионства, в принципе, хватает. Понятно, что к нему, логично, что он там самое большое внимание приковано, что его там рвут на сувениры, да, то есть, это... с другой стороны, я тоже куда-то выхожу там подышать. Нельзя сказать, что я тоже остаюсь незамеченным, да, там или Фабиано. И, в принципе, между партиями это, если ты там выиграл, окей, ты там... Окей, в хорошем настроении ты там дашь 1-2 автографа, сфотографируешься. Кстати, не всегда, потому что бывает там партия сложная. А если в плохом настроении, ты, скорее всего, там что-нибудь не знаю, постараешься просто в сторону отойти. А в сторону за тобой будет идти я не знаю. Толпа. Говорит, как же так? Что же вы такой злой в таком духе? Не, серьезно, это это только из Самарканда. То есть, я в какой-то момент сказался, извините, я вам сказал нет, говорю, что вы от меня хотите? Он говорит, пойдемте к девочке, он очень злой. Какая-то, не знаю, женщина пожилая там, да, такая. Как в очереди примерно стоишь, кто-нибудь тебе нахамил, и там уходишь обиженный. Вот. Особые условия, на мой взгляд, это примерно, на дистанции туров 20 это очко 1,5. То есть, это где-то подготовился, где-то ты отдохнул, где-то, я не знаю, кто-то там толкался в буфете, а кто-то, я не знаю, на диване музыку там слушал, да, но это все-таки не совсем одинаково. И тем интереснее, что просто я спрашивал в этом году, а вот что там я просто без тренера приехал, я просто, особо это не было даже в этом, идеи такой. Но я спрашивал все-таки, а вот что у вас там по комнатам, по Карлсону? Мне сказали, нет, все честно, в этом году там все в равных условиях. Я говорю, отлично, наконец-то. Но некоторые, как всегда, ровнее. Да? Это не самая большая проблема, если честно. То есть, на мой взгляд, проблема, которая была подсвечена про апелляционные комитеты, что там люди совершенно... во-первых, это люди из ФИДа, во-вторых, это люди некомпетентные. Видимо, скажем так, на 2/3 из заседавшего состава. Это вечная у нас беда с этими апелляционными. Кстати, я помню, что я когда подавал там протест после матча с Накамурой, на Кубке мира. Брался, не ходил, там рокировку сделал, подал. И там, мне кажется, тоже были, по-моему, в основном ФИДшники. Там был глава Азмай Парашвили, был довольно уважаемый, по-моему, ныне уже... Не знаю, жив он или нет, с Кубы такой... Хосе Вега? Вот, наверное, Вега, да. И еще кто-то. Который еще с Че Геварой в шахматы. Может быть, да. То есть, там тоже были фидешники, но, по крайней мере, там было 3... скажем так, что их можно было идентифицировать как шахматистов, да. То есть, там сейчас там был Павел Трегубов, в прошлом довольно крепкий гроссмейстер, да. Вот, иногда еще играет. И 2 человека, которые, я, честно говоря, даже не знаю, какое они имеют отношение. Там были резервные члены, это Сутовский и Дана Резница Узола. А еще 2 были, один, по-моему, из Кении. Шахматист ли это, я не знаю или нет. А 2 из Саудовской Аравии. Может быть, тоже он когда-то раньше играл, но это было, скорее всего, еще во времена Очакова и покорения Крыма. Да? То есть, я его, лично, скажем так, не знаю. Вот. Так что...
Бог его знает. Да? Ну, вот это, мне кажется, тоже важный момент, да, то есть там тоже использование каких-то там, как это статьи там don't put just in interdistribute, это, ну, примерно. Неуважение. Это вот как неуважение, не знаю, к Сутовскому, примерно, можно классифицировать. Ну, да. Это, несомненно... А это хуже, чем неуважение к шахматам. Так это вот... Это фатально. Это оно Это и есть. фатально, Это да. оно и есть, как бы, да. Вот, ну... То есть, в целом, да, то есть, можно, конечно, там это посмеяться и забыть, как бы, да, но тогда, наверное, ничего не изменится. То есть, так, на самом деле, даже хорошо, что даже там через скандал, даже через какой-то там протест, какие-то моменты, они, ну, по крайней мере, попали в поле зрения, да, что там какие-то хотя бы есть там мнение одно, мнение другое, там прав, не прав, уважаешь, не уважаешь, ну, хоть что-то начали обсуждать. В принципе, сейчас уже, видимо, закончили обсуждать, да, то есть, все уже все забыли. Угу. Вот, что сейчас в шахматном мире, как в любой другой деятельности, проблема, что что-то происходит, на следующий день все уже забыли об этом. Ну, правило одной недели, или как это называется, что там вот, если неделю что-то не освещают это раньше так было. в СМИ, что уже сейчас быстрее, да, уже? День. Ну, да. День нет, умерло. Все умерло. То есть, я поэтому и говорю, что, я не знаю, партии запоминаются, мне кажется, сейчас только шахматисты. Может быть, и раньше так было, но раньше все-таки, знаешь, было как? Ну, как была устроена шахматная жизнь, когда я пришел в шахматы в начале 2000-х годов. Там, турнир, да? Там, Линарес, например. Это событие вселенского масштаба было. Сейчас люди не понимают, что это такое было. Каспаров будет играть партию там, с Крамником. Да. Мать моя женщина. Там они играют, рубятся все. Заканчивается Линарес. Все там едут играть в Монако. Но при этом 2-3 месяца идет как бы анализ того, что вот дало шахматное богатство, которое подарил нам Линарес. Потом там Дортмунд, следующий большой турнир. А он летом, в июле. Условно. И осенью еще какой-нибудь турнир, где-то опять смотр сил. Виканзе, я это забыл еще в январе. Как же? И Виканзе в январе, да. А Линарес, в марте. Но Виканзе в январе он такой был, знаешь... Не, ну что, уже важнейший всегда. Вот Виканзе это как раз такой, мне кажется, последний. Да, но там в такой 2002 году выиграл Евгений Ильгизович. Ну вот. То есть, там не всегда... И тут-то турнир он не всегда пошел ко дну. Не, но он не всегда был элитным, скажем так, турниром. Мне кажется... Ну, Виканзе, ладно. Зря не принципиально. Я говорю, что элитным... Но не Линарес, это правда. Линарес, он был все-таки такой, как бы... Вообще чемпион... Крем-де-ля-крем. Вообще люди из первой десятки садились за доску в среднем там, раз в месяц, условно. Ну, в среднем так взять, если по итогам года. Может быть. Да, раз. А сейчас они садятся раз в среднем, мне кажется, раз в день просто. Объективно все играют бесконечно, поэтому просто огромное количество... Как воспринимать? То есть, условно, раньше, чтобы там получить какую-то информацию... Я не говорю, что это плохо, Я говорю, что это просто времена так. изменились, как бы, да, что сейчас это, допустим, у нас есть шахматы именно как бы турниры, а есть какое-то постоянное реалити-шоу, там, да, что там кто-нибудь там что-нибудь, там, я не знаю, какой-нибудь там... Так нет, Ханс появится, Аня что-нибудь в Твиттере напишет, я не знаю, кто-нибудь там ответит, там, да, кто-нибудь это там... ладно, это как Крамник бы, сейчас вот появился, как бы... детский сад как бы несется. Да не, это как бы довольно важная как бы составляющая. Это, основной там, допустим, информационный... Ну, как вот шахматы как стали популярны, да, что вот вышел сериал, и они стали неожиданно супер популярны. То есть, там, фида там и близко как бы не было, да, то есть, там была пандемия плюс сериал. Ну, да. И колоссальный как бы просто рост, там, я не знаю, x2 примерно, как бы, да? X3. Если не x3. X3. Вот, а так, если, просто все идет своим чередом, как бы, да. То есть, сейчас... Да, но от того, что Аня пишет что-то в Твиттере, шахматы популярнее не становятся в целом. По большому. Хотя бы они становятся популярными. Хоть что-то, да, хоть что-то. Вот. Ну, там сейчас вот Ханс как бы там свой как бы... Ханс это где-то наше запустил Нет, главное, чтобы Ханс, я вот только молюсь, чтобы он не сошел совсем с ума и не бросил шахматы, потому что он сейчас, вот как мы с тобой обсуждали, он начал сейчас путь к чемпионству, так что ты, тоже ты понимаешь, что уже как бы сейчас жизнь поменяется, будет сложнее. Уже, как говорится, на таймере, да, все? На таймере, да, все на таймере, да, он начал такой на YouTube. Это через 90 серий, как бы, да, там... Что-то случится, да. Через 7 рублей поворот. Да, поэтому, мне кажется, просто нет, вот мы с Эриком, я вот смотрел его, у него было еще интервью, после меня у него было интервью на Perpetual Chess Podcast. Я, честно говоря, эту тему как-то с ним не добил, а надо было. Вот он говорит, что они предлагали ФИДе взять цикл на себя, делать другие контроли, другое все. Я считаю, что это назрело давно. Просто радикально. Один раз как бы отрезать и не морочиться уже. А, пожалуйста, кто-то хочет играть там в классику, например, кто-то хочет сделать классический турнир. Виканзе. Пусть играют в классику. Какие проблемы? Во-первых, это, мне кажется, была бы не супер революция, потому что Agon Limited... как их назвали, Полсон или как назвали, Полсон, и Меринзон, они же, мне кажется, выкупали курс там ФИДе, в смысле курс. Но они не меняли игру. Да, они не меняли, они как бы были в этом плане более консервативны, но у них, в принципе, почему? Они пытались, например, делать pay-per-view, как бы, грубо говоря, продавать как боксерский матч, который тут ты условно покупаешь там на Netflix, как бы там или где-нибудь, то есть там, да, в онлайн. Но это не взлетело, как бы, мягко говоря, да, это не взлетело. Вот, то, что у Ческома сейчас наибольшее,
банально наибольшая аудитория, как бы, да, то есть там, ну, и активных пользователей, и активных шахматистов, с этим, наверное, сложно спорить, да, ну, там, понятно, где-то там личес есть, там, да, понятно, что FIDE, ну, скорее, как профсоюз уже должен действовать. Ну, да. Касательно цикла розыгрыша, я, честно говоря, не знаю, то есть... Можно же как-то обговорить, что мы там условно, мы согласны, но как бы там на своих условиях, там, да, что вы там условно не делаете это там 4, ну, там, один игровой день, там, матч из 4 партий в Rapid, как бы, да, потому что, ну... Не, они именно так и хотят. Я понимаю, ну, вот делайте, ну, окей, допустим, 2 партии там в короткую классику, ну, допустим. Не работают. Допустим, делайте как бы там многоборье и проще, но делайте это условно в начале цикла, вот там, условно, там, закончился там, не знаю, там, отлично, Динг пошел 1-6, замечательно, как бы, заиграно, и мы объявляем новый, как бы, цикл. Ни хрена подобного. Они как бы там... Тут мы что-то подшамалили, тут мы изменили, тут еще что-нибудь, а тут мы... Слушай, тут мы поменяли контроль у вас как бы в турнире, а здесь у нас выходит что, теперь по рейтингу и так далее. Я понимаю, что им отдавать, может, и не надо. Дело не в этом. Я просто говорю, я сейчас про FIDE в основном, как бы даже, а не про ческом. Я просто говорю, почему не принять, что шахматы сейчас это чисто спорт, а спорт имеет какие-то тоже определенные телевизионные законы, меценатские законы, законы спонсорства, как-то развиваться. Шахматы абсолютно по своей природе, ну, так сложилось там издревле, да, что абсолютно меценатский вид. Ну, так это можно менять. Почему это можно, наверное, как-то менять, но, опять, для этого нужно менять формат. Я думаю, что FIDE это тоже поменяют, поэтому они вот хотят, как и вот там... Как варят лягушку, да, чтобы потихонечку там третий контроль оттяпать, да, потом еще что-нибудь, потом контроль FIDE оставить. Да. Ну, хорошо, если это в итоге унифицируется, да? Да. А если там, ну, допустим, ну, просто прогрессивное человечество этого не дождется, как бы, да, и там будет какой-нибудь альтернативный, ну, вот там, не знаю, не Champions Chess Tour, а там какой-нибудь еще Chess Tour, который будет, типа, разыгрывать сильнейшего. Но, допустим, не в онлайне, а в гибриде, да, там, или, например, вживую тут тоже будут проводиться. Или будет там та же самая новая классика. Ну, не знаю, вариантов много. Но главное, чтобы это как-то было... Ну, представляло собой стройную систему, а не то, что вот мы тут... Там, тут мы выбираем по гороскопу, тут мы там из Кубка мира, тут по рейтингу. А почему, ну, кстати, не худший вариант, мне кажется. Ну, вот, например, когда... Что было прописано, что в случае, если рейтинг будет одинаковый, то бросается монетка. Да. Ну, например, вот там Феруджи и Весли, да, если у них был рейтинг, там, условно, 7-5-7 на 1 января, ну, вот, флип. Угу. А, например, кто-то из них по гороскопу, я не знаю, Овен, а кто-то Козерог. Ну, вот как тут поступить? А? Хороший вопрос. На кого ставишь? Я на Феруджу. А по гороскопу, знаешь? Звезды говорят, что Овнам в этом году не повезет. Как бы, ладно, играет Козерог. По гороскопу там кто-то там что-то дева, стрельца, кого-то выбирает. Да, по гороскопу, кстати, хорошая идея. И сэкономим денег кучу. Конечно. Ничего не нужно выдумывать. А еще у Морозевича была идея, мне кажется, по гороскопу сборную России сформировать, чтобы играли только раки. Там, причем, хороший был бы состав. Там Морозевич, я, Крамник, Яковенко, Найер. Только раки что? А просто вот такой урожайный очень месяц, июнь-июль. Как бы, там прям... Там, кстати, на 2 команды можно было набрать в какой-то момент. Интересно. Вот. Так что идея не нова. Ян, что я тебе могу сказать? Все это хрен с ним, с FIDE, со всем этим. Мы тебе желаем успехов в Торонто. Это самое главное. Спасибо. Наш канал всегда, я личный, наш канал всегда, мы за тебя болеем. Ты у нас остался один в элитных шахматах из российских гроссмейстеров. Это ненадолго. Это ненадолго. Подойдут другие русские. Подойдут другие русские. Подмога придет, я надеюсь. Да, подмога придет. В общем, желаем тебе впервые в истории выиграть 3-й турнир претендентов вообще и подряд. И я не вижу в этом ничего такого экстра. Турнирчик такой, мне кажется, разношерстный очень составчик, поэтому... Это ближе к концу станет понятно. Ближе к концу. Да. Это кто там разношерстный. Составщик, да. Кто разный, кто шерстный. Да, в общем, спасибо тебе и удачи. Спасибо. Спасибо.